하루 일과를 마치고 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что мы завершили рабочий день сегодня и пришли здесь, собрались все вместе. 이 집회를 통해서 저희가 함께 성경을 열어보고 상고하는 가운데에 진리가 무엇인지 올바로 알 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Дай нам, Господь, вместе открывать Библию, исследовать эту книгу, познать, в чем заключается истина, Господь. Ты действуй среди нас. 마침내 하나님께서 저희에게 선물로 주시고자 하는 영생을 얻을 수 있는 은혜를 베풀어 주시옵소서. И дай, в конце концов, такую благодать, чтобы мы могли в виде дара Твоего получить жизнь вечную. 부족한 저희 두 사람의 입술을 주장해 주시옵소서. Храни, Господь, уста наши, которые будут проповедовать, хоть мы недостойны Твоей слуги Божией. 이 시간 주 성령께서 역사하여 주시기를 바라며 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И просим в этот час, чтобы Духом Святым Ты действовал среди нас во имя Господа Иисуса Христа. Возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 이사야 성경 55장입니다. Давайте откроем книгу пророка Исаии, 55 глава. 이사야 성경 55장 1절부터 С 1 по 4절까지입니다. 4 стихи, страница 725. Исаия, глава 55, с 1 по 4 стихи. 4일 동안 성경 함께 찾고 찾은 성경 구절은 다 같이 별도의 말이 없더라도 함께 읽어봤으면 좋겠습니다. Итак, я призываю вас за эти 4 дня вместе открывать Писание, вместе читать, без упоминаний, хорошо? 같이 읽겠습니다. Давайте читать вместе. «Жаждущие, идите все к водам, даже и вы, у которых нет серебра, идите, покупайте и ешьте, идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Для чего вам отвешивать серебро за то, что не хлеб, и трудовое свое за то, что не насыщает? Послушайте меня внимательно и вкушайте благо, и душа ваша да насладится туком. Преклоните ухо ваше и придите ко мне, послушайте, и жива будет душа ваша, и дам вам завет вечный, неизменной милости, обещанную Давиду». 이와 같은 집회를 하는 목적은 매우 분명합니다. Очень четкая и ясная цель проведения вот таких семинарских занятий, да? 우리가 함께 하나님의 말씀을 생각해 보는 것은 좋은 일입니다. Это замечательно, что когда мы вместе будем думать над Словом Божьим. 그런데 왜 내가 성경을 살펴봐야 되는가 하는 그 목적을 아는 게 필요하죠. Но нужно все же знать цель, да? Для чего я должен исследовать Библию? 성경이 하나님의 말씀이고 진리라는 사실을 알도록 하기 위해서 이와 같은 집회를 준비한 겁니다. Мы подготовили данный семинар для того, чтобы понять, что Библия – это Слово Божие, которое заключает истину. 그래서 하나님이 누구이신지, Кто такой Бог? 하나님 앞에서 피조물인 사람은 어떠한 존재인지, И вот перед Богом, Его творение, человек, что из себя представляет? 우리가 살아가는 인생에서 가장 중요한 문제가 무엇인지 생각해 보려고 합니다. Мы хотим все же подумать, что же является самым важным вопросом в нашей жизни. 이런 모든 것들을 살펴보고 하나님의 말씀을 통해서 영원한 생명을 선물로 받기 위해서 이와 같은 집회를 하는 겁니다. Итак, данный семинар это проводится для того, чтобы мы подумали над этими вопросами, да, и в конце концов, кто еще не получил, получили в виде дара Божьего жизнь вечную. 지금 우리가 가지고 있는 이 생명은 길어야 100년이잖아요. Потому что наша жизнь в нашем теле самое дольше это на 100 лет только. 성경은 말합니다. Но Писание говорит, 사람은 하나님께로부터 나와서 하나님께로 돌아간다고 말합니다. Библия говорит, что человек пришел от Бога и к Богу должен возвратиться. 사람은 100년의 삶을 살기 위해서 태어난 것이 아닙니다. Но человек рождается в этот мир не для того, чтобы прожить 100 лет на этой земле и этим все завершить. 사람을 향한 하나님의 목적은 영원한 생명을 누리도록 하기 위함입니다. Ведь Божья цель по отношению к человеку заключается в том, чтобы человек наслаждался жизнью вечную, бессмертием. 역사가 진행되는 동안에 이와 같은 하나님의 진실이 감추어져 있습니다.
Пока по прошествии истории, когда значит, история продолжается, вот такая истина, да, она пока сокрыта Богом. 사람들은 바쁘고 요란한 세상 속에서 살아가느라고 그러한 진리의 문제를 생각할 시간을 갖지 못합니다. Но, к сожалению, люди живут в таком занятом, шумном мире, занятом очень, да, и бывает, что некогда им задуматься над этими вопросами. 이 땅에서 살아가는 사람의 참된 필요가 무엇인지를 생각하지도 않고 알지도 못합니다. Человек не задумывается о том, вот, что ему нужно, да, пока он живет на этой земле, и вообще он не знает, что ему нужно. 하나님은 성경을 통해서 가던 인생의 발걸음을 잠깐 멈추고 생각하라고 초대하는 겁니다. Но Бог в Библии приглашает нас, чтобы на время остановили свой путь и задумались. 자, 우리가 읽었던 1절에 너희 목마른 자들아 물로 나오라 돈 없는 자도 오라. Итак, в первом стихе мы прочитали, да, жаждущие, идите все ко мне, даже и вы, у которых нет серебра. 자, 너희 목마른 자들아 목마른 자들을 초대했어요. То есть он приглашает жаждущих, да? 자, 그럼 누가 목마른 А 자일까요? кто же является жаждущим? 자, Кто? 목마른 사람은 물이 필요한 사람이거든요. Жаждущие – это те, которые нуждаются в воде. Так? 세상 모든 사람에게 먹는 물이 필요한 것처럼 Вот так же, как всем людям в этом мире требуется вода питьевая, 하나님께로부터 나오는 말씀이 필요하다는 겁니다. и также он нуждается в воде, которая исходит от Бога. 너희 Да? 목마른 В Слове, то 자들아 есть. 하고 불렀을 때에 И когда он призывает, говорит, обращается как жаждущие, 저도 목마른 자이고 получается и я жаждущий, 말씀을 듣는 여러분 한 사람 한 사람도 하나님 보실 때는 다 목마른 자입니다. и каждый из вас, служащий Слово Божие, в глазах Божьих, вы все являетесь жаждущими. 인생의 필수적인 것을 가지고 있지 않다는 얘기예요. Это имеется в виду здесь, подразумевается, что самое нужное, что должно быть у человека, его нет. У 우리가 человека. 살아가는 이 세상을 생각해 봅시다. Давайте подумаем над этим миром, в котором мы живем сейчас. 이 세상은 목마른 곳이라고 말할 수 있습니다. Можем сказать, что этот мир представляет из себя жажду какую-то. 어린 아이부터 나이가 드신 어른까지 지금 한 자리에 모여 있습니다. Вот смотрите, в одном месте собираются, значит, младенцы, от младенца до старческого возраста люди, да? 잠깐만 생각해 보죠. И вот давайте вот кратко подумаем. 우리는 유치원에 다닌 다음에 슈콜라를 11년을 다니는 거예요. После того, как дитё проходит садик, а потом он идет в школу, заканчивает 11 класс. 그 다음에는 대학을 가거나 아니면 직장에 들어가거나 둘 중에 하나겠죠. Потом одно из двух, либо поступает в высшее учебное заведение, либо идет на работу, устраивается. 그 다음은요. А потом что? 결혼하겠죠 아마. Ну, кто-то женится, вступает в брак. 그 다음은요. Ну, а потом дальше. 아이들을 낳고 행복한 시간들을 보내겠지요. Рожают детей, они проводят счастливое время в семье. 그 다음은요. А потом 자녀들은 시집 가고 장가 가고 각자 가정을 갖게 되고 дети вырастают, они также вступают в брак, они имеют свою семью каждый. 이제 나도 나이가 들겠지요. А потом я уже оказываюсь в возрасте. 나이가 들면 찾아오는 게 뭐죠? А когда человек уже в возрасте, что к нему приходит? 병이 찾아오기 마련입니다. Болячки, да, это естественно. Болезни приходят. 그래서 나이가 1살, 2살 먹어가면은 계속해서 약이 늘어날 거예요. И с каждого раза, когда прибавляются годы, и количество лекарств употребляемых также увеличивается. 그 다음은요. А дальше что? 원치 않지만 언젠가는 죽음이 찾아올 거예요. Нежелательно, конечно, но когда-то приходит ведь смерть. 자, 이것은 인생이 필연적으로 가는 길입니다. Это неизбежный путь в нашей жизни человеческой, да? 그 다음은요. А дальше, 죽은 다음에는 어떻게 после 되는 거예요? смерти, что будет с нами? 만약에 죽고 끝이 나버리는 인생이라면 Вот если бы жизнь наша, да, заканчивалась только бы смертью и все, 사람만큼 불행한 존재는 없습니다. то, наверное, человек является самым несчастным существом в этом мире. 차라리 집에 기르는 강아지가 훨씬 더 행복한 거예요. Наверное, скорее всего, собачка, которую держит в доме, она будет более счастливой, чем человек. 이렇게 말씀드려서 죄송합니다. Я, конечно, прошу прощения, что так говорю. 강아지는 공부 때문에 걱정 안 하겠지요. Но собачке незачем беспокоиться из-за учебы. Так. 돈 버는 문제 때문에 고민 안 하겠지요. Она не будет переживать, как зарабатывать деньги. 하고 싶은 대로 하고 사는 거예요, То есть она 사실은. живет на самом деле, как ей нравится. 그래서 동물도 죽고
Но и животное погибает когда-то. 사람도 죽는다면 И человек, если умирает, 우리가 반약의 이 세상뿐이라면 동물보다 나은 것이 뭘까요? вот если бы все заканчивалось только этим миром, то чем бы мы были лучше, чем животное? 인간이 뛰어난 존재라고 사람들이 말하지만 Люди говорят, что человек более такое выдающееся существо. 사람처럼 고단하게 인생을 살아가는 존재가 없어요. Но, наверное, нет на этой земле такого существа, который бы жил как человек вот так вот тяжко, тяжело на этой земле. 현대인들은 바쁘다고 얘기합니다. Вот современники говорят, что они заняты очень. 바쁘다는 얘기는 생각할 시간이 없다는 거예요. Ну, когда говорят, что они заняты, значит, им некогда и думать. 마치 모든 사람이 죽음을 향해서 몰려가는 것 같습니다. Как будто бы все вот люди, да, идут к смерти, вот этой толпой идут к смерти просто. 하나님은 너희는 목마른 자다 그랬습니다. Но Бог говорит, что вы жаждущие. 너희는 물로 나와야 된다고 하나님이 초대합니다. И Бог приглашает, идите все к водам. 이 세상에서는 많이 가질수록 더 큰 갈증이 일어나는 겁니다. Но в этом мире, чем больше мы будем иметь, тем более мы будем жаждать чего-то. 그리고 이 세상은 끊임없이 우리를 목마르게 하는 장소입니다. И мир – это такое место, которое действительно ввергает нас в жажду, непрекращающуюся. 돈에 대한 욕심도 가진 사람이 더 커요. Вот человек, который имеет больше денег, у него больше будет и алчность к деньгам, да, 방 한 возрастает. 칸 있지만 У тебя есть однокомнатная квартира, 방 한 칸 없는 사람도 있어요. но есть люди, которые не имеют даже этой квартиры. 그런데 방 한 однокомнатной. 칸 있는 사람은 방 두 칸 원합니다. Но человек, имеющий уже однокомнатную квартиру, уже мечтает о двухкомнатной. Так. 방 두 칸 있으면 세 칸짜리 방 원해요. У кого двухкомнатная, уже мечтает о трехкомнатной. 방 Хочет. 세 칸짜리 있으면은요. А если есть уже трехкомнатная, 다른 끄바르찌를 하나 더 원해요. уже желает еще одну квартиру приобрести. 다차도 원하고요. И дача ему уже 끝이 нужна. 없는 것 같아요. То есть конца и края нет, кажется. 우물가에서 예수님을 만난 사마리아 여인 얘기가 요한복음 4장에 있습니다. Евангелие от Иоанна 4 главе есть рассказ о самарянке, которая встречается с Иисусом у колодца. 우물가에 물을 뜨러 온 거예요, 이 여인이. Эта женщина пришла за водой к колодцу. 예수님께서 말씀하십니다. Иисус ей говорит, 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르려니와 всякий, кто будет пить эту воду, возжаждет опять. 내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리니 Но та вода, которую я дам, да, вот от этой воды не возжаждешь 나의 вовек. 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라. Что эта вода, это поток живой воды, которая является жизнью вечной. 우리가 이 세상에서 얻고자 하는 것은 무엇이든지 Вот что бы мы ни хотели иметь в этом мире, 우리에게 더 큰 갈증을 요구합니다. на самом деле еще больше влечет, еще больше жажду. 다시 목마르게 돼 있어요. То есть человек опять будет жаждать. 그런데 그와 같은 물이 아닌 다른 종류의 물이 있다는 Но 거예요. оказывается, есть еще другая вода, другого рода вода. 영원히 목마르지 않은 물도 있다는 겁니다. Оказывается, от этой воды ты не будешь жаждать вовек. 이것은 주님만이 사람에게 주실 수 있습니다. То есть только Господь может дать человеку эту 나의 воду. 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 된다는 И 거예요. он говорит, что та вода, которую я даю, это поток живой воды в жизнь вечной. 자, 우리가 이런 물을 마신다고 해서 영원히 살진 않아요. Вот от того, что мы будем пить вот эту питьевую воду, это не значит, что будем жить вечно, да? 그러니까 Поэтому, 이런 물이 아닌 다른 물이 있다는 얘기고 значит, речь идет о другой воде, не об этой воде. Да? 너희들은 이 물에 대해서 목마른 자들이라고 말하는 겁니다. И Бог говорит, что вы как раз жаждете вот этой воды. Как 그래서 раз. 이 성경 속에는 영생하도록 솟아나는 샘물과 같은 진리가 담겨 있는 겁니다. И поэтому Библия вмещает в себя вот ту истину, да, от которой ты не возжаждешь вовек. 인간은 100년짜리의 삶을 살도록 창조된 것이 아니고 영원한 생명을 누리도록 창조된 존재라는 사실을 알 필요가 있습니다. И стоит нам помнить о том, что мы созданы, да, Богом не для того, чтобы только прожить 100 лет в этом мире, а для жизни вечной, бессмертия мы созданы. 그런데 초대된 사람은 누굽니까? А кто же приглашаемые люди? Кого приглашает он? 돈 없는 자도 오라. Он говорит, у которых нет серебра, приходите. 돈 없이 값 없이 오라 무슨 말이에요? Что означает? Даже вы, у которых нет серебра, идите. 모든 사람을 초대하는 거예요. То есть это означает, что он всех приглашает. 하나님은 어떤 종교라든가 교단과 교파를 구별하지 않습니다. Ведь у Бога нет различия, да, какая религия, какая конфессия, деноминация. Там. 사람이면 누구나 То есть любой человек,
오라는 겁니다. должен прийти. Вот он приглашает 그래서 всех. 목마른 우리에게 영생하도록 솟아나는 샘물을 주시고자 원하셔요. То есть Бог хочет нам, жаждущим, дать живую воду, да, которая действительно ведет нас к жизни вечной. 그런데 다음 절을 읽어보면 이 물이 말씀과 관련이 있다고 알 수 있습니다. Но читая второй стих, мы можем понять, что вот эта вода как раз имеет отношение к Слову. 3절에 보면은 В третьем стихе читаем. 너희는 귀를 기울이고 내게 나와 들으라. «Преклоните ухо ваше и придите ко мне и послушайте, 그리하면 너희 영혼이 살리라. и жива будет душа ваша». 귀를 기울이고 내게 나와 들으라. «Преклоните ухо ваше и придите ко мне и слушайте». 하나님께로부터 말씀을 듣는 사람은 Любой человек, слушающий Слово от Бога, 그 영혼이 살아날 수 있다는 겁니다. это означает, что его душа может ожить. 영생할 수 있다고 말합니다. То есть говорится о том, что может он иметь жизнь вечную. 여기 한 가지 또 알 수 있는 사실이 있어요. Но есть еще один фактор, который, 사람은 목마른 자일 뿐만 아니라 что человек не только жаждущий воды, 하나님이 보실 때에는 영혼이 죽은 존재라는 겁니다. но в глазах Бога у него жива душа. 그러니까 Поэтому 하나님의 말씀을 들으면 너희 영혼이 살아난다고 얘기를 해요. Поэтому он говорит, если будете слушать Слово Божие, и будет жива душа ваша. 조금 이 말씀을 이해할 필요가 있습니다. Наверное, стоит нам еще глубже понять это слово. 사람은 보이는 몸이 있습니다. Вот у человека есть видимое тело, 그리고 영혼도 и 있습니다. есть душа у него. 그런데 하나님 보실 때는 Но в глазах Бога 영혼이 죽었다라고 성경은 말하고 있어요. Библия говорит, что у него дух мертв, у 영혼이 человека. 죽었다는 게 뭘까요? А что же означает, что душа мертва или дух мертв? 하나님과의 관계가 깨어진 상태다는 걸 말하는 거예요. Здесь имеется в виду, что отношения с Богом, да, и человеком прерваны просто. 그래서 죄로 말미암아서 사람의 영혼은 하나님과 관계가 깨어져 있다는 거예요. То есть из-за греха человека, да, отношения с Богом просто прерваны. 이것을 영혼이 죽었다 성경에서 이렇게 표현을 하는 겁니다. Вот в этом плане Библия поясняет, да, что душа у него мертва или 즉 дух мертв. 하나님과 아무런 관계가 없는 존재다 그 말이에요. То есть имеется в виду, что ты не имеешь никакого отношения к Богу. 우리가 카톨릭 신자이거나 Будь то католик, 혹은 정교회 신자거나 будь то православный, 혹은 프로테스탄트거나 либо протестантский верующий. 그 영혼이 살아나지 않는 한 하나님하고 아무런 관계가 없는 거예요. Но пока душа у него не будет жива, пока не оживет, он не будет никакого отношения иметь к Богу. 내가 어느 종교, 어느 교파에 속하느냐가 중요한 것이 아니고 И важно не то, какая у меня религия, да, к какой конфессии, деноминации я отношусь. 하나님의 진리의 말씀으로 내 영혼이 다시 살아났느냐 하는 문제를 생각해야 되는 А нужно думать 겁니다. о том вопросе, вот благодаря вот Слову истине Божьему, да, истине Божией, насколько душа мне ожила. 성경적으로 말하면 아담 이후에 태어난 모든 사람은 영혼이 죽은 상태입니다. Вот если по-библейски говорить, да, все люди, которые родились после Адама, у них душа уже мертвая. 하나님을 대적하는 영혼이에요. Это душа, которая противостоит всегда Богу. 하나님과 관계 없는 영혼이에요. Душа, не имеющая никакого отношения к Богу. 이거 죽은 영혼이라고 얘기를 하는 То есть 겁니다. Писание говорит, что это мертвый дух. 그런데 사람들은 이런 근본적인 문제를 생각하기보다는 Но прежде чем думать об этом базовом вопросе основном, да, 내가 교회에 다니느냐 다니지 않느냐, люди вот больше думают о том, вот я хожу в церковь или не хожу. 내가 교회에 다닌다면 어느 교단에 속하느냐, А если я хожу в церковь, к какой деноминации я отношусь? 덜 중요한 문제를 가지고 고민을 하는 거예요. То есть, основываясь на второстепенных вопросах, он мучается, переживает. 교회가 이렇게 많은데 Вот столько много церквей. 내가 어디를 가야 되느냐, Куда я должен ходить? 자, 어디를 가는 게 중요한 게 아니고요. Но ведь важно опять, не куда ты будешь ходить, какую церковь. 성경은 내 영혼이 죽었다, 하나님과 관계가 없다고 얘기를 하면서 Библия говорит о том, что ты не имеешь ко мне никакого отношения, да, к Богу. У тебя 진리의 душа 말씀으로 мертва. 그 영혼이 살아나지 않는다면 Но если благодаря Слову Божьему, да, твоя душа не оживет, 너는 하나님과 아무런 관계가 없는 거라고 얘기하는 겁니다. то считай, что ты не имеешь никакого отношения к Богу. 많은 사람들이 오해하는 지점이 그거예요. Вот как раз на этом многие люди неверно понимают. 내가 잘 믿고 있다고 생각하는 거예요. Почему-то думают, что они хорошо веруют. 내가 잘 믿지는 못할지라도 아주 나쁘게 믿고 있지는 않다고 생각할 수도 있어요. Либо думают так, может быть, я не так хорошо верую, но все же я неплохо верую.
나는 하나님을 믿고 있다고 최소한 그렇게 생각하는 Ну, 겁니다. минимум считать, что я же верую в Бога, так? 이것은 절반의 진실에 불과합니다. Но это только половина истины, все. 성경은 사람과 하나님의 관계에 대해서 말을 하고 있어요. Библия говорит о взаимоотношении между человеком и Богом. 자, 사람인 나는 잘 믿고 있다고 생각해요. Вот человек считает, что он хорошо верует, 자, 그리고 모든 문제가 끝난 것처럼 생각해요. и думает так, что все проблемы для него уже решились. 그런데 하나님의 입장에서 들어보셨습니까? Но слушал ли он, что Бог думает о нем? 나는 열심을 다해서 하나님을 믿는데 Вот я со всем рвением верую в Бога, 하나님도 나를 믿는다는 증거가 있습니까? но есть у тебя доказательства, что Бог и в тебя верует, то есть Он верит 내가 в тебя. 하나님을 믿는데 Я-то верую в Бога. 하나님도 나를 믿느냐고 묻질 않는 거예요. Но человек не задает вопрос, а Бог верит мне? 그리고 자기 생각에 갇혀서 Итак, он зациклится на своем рассуждении, 그리고 자기 감정에 취해서 то есть он упивается своими какими-то эмоциями, 자신은 чувствами 안전하다고 생각하고 и считает, что он в полной безопасности. 잘 믿고 있다고 생각하는 사람들이 너무도 많습니다. Очень много людей, которые считают, что они правильно, хорошо веруют. 그런 사람들이 어디에가 있죠? И где такие люди находятся? 교회당마다 가득 앉아 있는 В 거예요. каждой церкви они наполнили и сидят. 특히 주일에 교회당에 나온 사람들은 대부분 자기가 올바른 신앙을 가지고 있다고 생각할 겁니다. Особенно люди, которые ходят по воскресеньям в церковь, считают, что у них правильная вера, они стоят в правильной 그런데 вере. 필요한 질문을 던져보지 않아요. Но почему-то не задают нужный вопрос. 나는 그렇게 잘 믿지만 Я-то так хорошо верую. 하나님도 나를 그렇게 믿느냐는 말이에요. А вот теперь вопрос, Бог также верит мне? 개인적인 거예요. Это личное. 하나님과 관계 속에서 자기의 신앙을 돌아보지 않는 어리석음을 범하고 있는 겁니다. То есть он проявляет глупость, да, когда думает о своей вере, не имея в виду, какое у него взаимоотношение сейчас с Богом. 너희는 귀를 기울이고 내게 나와 들으라 그랬잖아요. Тут же сказано, преклоните ухо ваше, приходите ко мне и слушайте. 이 기록된 하나님의 послушать. 말씀을 들어봐야 되고 То есть нужно вот это написано Слово Божие, послушать. 올바로 들었다면 그 영혼은 반드시 살아나는 경험을 할 거예요. И если ты правильно слушал, значит непременно ты должен пройти через тот опыт, когда твоя душа оживет. 자, 영혼을 살아나게 하는 말씀이 뭘까요? А что за слово может оживить душу? 3절에 답이 있습니다. Ответ в 3 стихе. 다윗에게 허락한 확실한 은혜라 그랬습니다. Неизменной милости, обещанную Давиду. 여러분, 다윗에게 허락한 확실한 은혜에 대해서 들어보셨습니까? Вы когда-нибудь слышали о неизменных милостях, обещанных Давиду? Слышали? 우리는 성경에서 다윗에게 하나님께서 확실하게 베푸신 은혜가 무엇인지 찾아봐야 되겠죠. То есть, значит, мы должны в Библии найти, какие же неизменные милости Господь обещал Давиду. 다윗을 통해서 메시아를 약속을 하셨고 Дело в том, что через Давида был обещан нам Мессия. 그 메시아를 통해서 하나님이 사람의 죄를 용서하셨다는 사실을 들어야 된다는 겁니다. И мы должны слышать слово, что именно через этого Мессию Господь Бог простил наши грехи. 이것은 역사가 끝날 때까지 하나님이 세우신 영원한 언약이라고 지금 그렇게 돼 있죠. И Библия говорит, что это неизменный завет, который должен будет стоять вечно, пока не закончится этот мир. 그러니까 영혼이 살아나는 방법은 다른 어떤 특별한 방법이 없어요. Нет другого какого-то способа, да, с помощью чего душа может ожить. 어느 특정한 교단에 속해야지만 영혼이 살아나는 것이 아니고 Это не значит, что ты должен принадлежать какой-то особой деноминации или конфессии, и 주일에 тогда 교회에 душа 다닌다고 оживет. 해서 영혼이 살아나는 것도 아니고 И не значит, что душа живет, если ты по воскресеньям будешь ходить в церковь определенную. 침례를 받는다고 해서 그 영혼이 살아나는 것도 아닙니다. И это не значит, что если ты прошел водное крещение, твоя душа живет. 많은 사람들이 오해하고 있듯이 내가 선하게 살아야만 영혼이 살아나는 것도 아니라고 성경은 말하고 И так же, 있습니다. как многие люди неверно понимают, что если они будут жить доброй жизнью, честно, да, тогда у него душа живет, дескать. 여러분 우리가 성경을 살펴볼 때에 4일 동안 Вот когда мы ведь эти 4 дня будем рассматривать Писание, 기준이 분명해야 됩니다. должен быть четко вот это мерило, да, основа 사도 должна 바울은 быть. 고린도전서 4장에서 А дело в том, что апостол Павел, первое послание к Коринфянам, 4 главе, 너희는 기록된 말씀밖에 넘어가지 말라 그랬어요. он говорит, не мудрствуйте сверх того, что написано. 자, 기록된이라고 했거든요. Что написано. да? 기록된 하나님의 말씀이 성경입니다. А написано Слово Божие, это же Библия. 그래서 제가 여러분에게 드리는 말씀도 И поэтому то слово, которое я преподношу вам, 내가 스스로 생각하는 신앙도 и даже моя вера моя, которую я
настаиваю на своей 다른 вере. 사람들이 주장하는 신앙도 И вот и вера других людей, на которые они 이 настаивают, 성경을 통과해야만 되는 거예요. она должна пройти через призму 그래서 Библии. 제가 여러분에게 지금 이 순간 드리는 말씀도 И поэтому и то же слово, которое я вам сейчас говорю, 왜 성경을 찾아서 읽어보겠습니까? почему приглашаю вас найти Писание и Слово и читать вместе. 제 입을 빌어서 말하지만 이것은 저의 의견이 아닙니다. Да, через мои уста говорится, но это же не мое личное мнение, так? 성경에 기록된 하나님의 말씀을 제가 여러분에게 열어서 보여드리는 Я 겁니다. просто открываю и показываю слово, написанное в Библии. 귀를 기울이고 내게 나와 들어야만 산다 그랬습니다. И душа будет жива только тогда, когда преклоним ухо и будем слушать. 말씀을 들음으로 말미암아서 죽은 영혼이 살아난다고 분명하게 말하고 있죠. Четко говорится, что через только слушание Слова Божьего душа оживет. 여기에다가 침례를 말하거나 선행을 말하는 것은 어리석은 겁니다. И глупо сюда еще добавлять, да, крещение или добрые дела твои. 그것은 기록된 말씀 밖에 있는 내용이에요. Это получается, что тогда мы мудрствуем сверх того, что написано. 그래서 한 영혼이 살아나기 И 위해서는 для того, чтобы жила одна душа, 하나님의 말씀을 들어야 되는데 нужно ведь слушать Слово 그 Божье. 말씀 가운데서도 다윗에게 허락한 확실한 은혜에 대해서 들어야 되는 거예요. Еще среди этого слова нужно слушать неизменные милости, обещанные Давиду, то есть о завете вечном. 이것은 창조주 하나님의 초청입니다. Вот такое приглашение дает нам Творец наш, Господь Бог. 사람을 지으신 하나님의 말씀 선포입니다. Это 초청입니다. просто провозглашение, то есть приглашение Бога, который сотворил человека. 자, 교회당이 우리 주변에 많이 있지만 Вокруг много церквей, зданий церквей. 영혼이 살아나는 이러한 말씀을 들을 수 있는 기회는 많지 않습니다. Но, скорее всего, там мало будет шансов, что мы услышим Слово, благодаря чему душа человека 하나님이 оживет. 자기에게 주신 기회를 놓치는 것이 어리석은 거예요. И глупо, да, очень глупо, когда человек упускает шанс, который дает ему Бог. 자, 거기 6절에 보면은 В 6 стихе 읽어보겠습니다. читаем 6 стих. «Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко». 7절까지 한번 И 7 읽어보겠습니다. стих. «Да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои, и да обратиться к Богу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он многомилостив». 인생을 살다가 여호와 하나님을 만날 만한 때가 있다는 거예요. То есть, когда мы живем в этом мире, есть такое определенное время или шанс, когда мы можем встретиться с Господом. 하나님은 보이지 않는데 어떻게 만날 수 있어요? Но если Бог не видим, как мы можем встретиться с Ним? Как? 보이지 않는 하나님을 만날 수 있는 방법이 있습니다. Значит, есть способы, с помощью чего можно встретиться с невидимым Богом. 창세기 1장부터 하나님은 빛이 있으라 하고 말씀하셨습니다. Вот с первой главы Бытия там Господь Бог говорит, да, Он уже проговорил и сказал, да будет свет. 하나님은 Было Его слово. 성경 전체에서 말씀하시는 하나님이에요. То есть во всей Библии мы видим, что Бог у нас говорящий. 사람이 하나님을 만난다고 얘기를 할 И 때에 когда мы говорим, что Бог встречается с человеком, и человек встречается с Богом, 보이는 형상을 만나는 것이 아니고 он же встречается не с видимым образом Божьим, да, 하나님의 обликом. 말씀을 통해서 하나님이 누구신지 나타내 보여주시는 То есть 거예요. Бог показывает через слово свое, да, как мы можем встретиться с Ним, именно через слово. 말씀하시는 하나님입니다. Итак, Бог говорящий. 우리 시대에는요. А в наше время 기록된 하나님의 말씀을 통해서 만나는 거예요. мы встречаемся с Ним через написанное Слово Божие. 그게 바로 우리가 가지고 있는 이 성경입니다. Вот и это как раз та Библия, которую мы держим. 그래서 이와 같이 성경을 집중적으로 배울 수 있는 이 시간이 하나님이 우리를 초청하는 시간이고 하나님을 만나는 때라는 사실을 알아야 됩니다. То есть мы должны помнить о том, когда мы сейчас концентрированно изучаем Библию, да, это время, когда Бог приглашает нас изучать, это время сейчас 그런데 Божие. 악인은 그 길을 불의한 자는 그 생각을 버리고 여호와께 돌아오라 그랬어요. И там написано в 7 стихе, «Да оставить нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои и обратиться к Богу». 하나님에 대해서 생각할 때에 Когда мы размышляем о Боге, 성경에 대해서 생각할 때에 либо когда думаем о Библии, 수많은 사람들이 범했던 실수 중에서
가장 큰 게 뭘까요? Среди самых типичных ошибок, которые совершали множество людей, как вы думаете, какая самая большая ошибка? 너희는 그 생각을 버리고 들으라는 거거든요. 버리고. Же сказано, оставьте свои помыслы и слушайте. 근데 사람들은 반대로 해요. А люди наоборот делают. 내가 하나님의 поступают. 말씀을 듣고 자기가 판단자의 입장에서 버리는 거예요. То есть они говорят, я буду слушать Слово Божие, но я буду сам рассуждать. 자기 생각으로 하나님의 말씀을 판단하는 겁니다. 자기 생각을 есть- 기준으로 하나님의 말씀을 바라봐요. Основываясь на своих мыслях, да, рассуждениях, он смотрит на Бога, на Его Слово. 그러니까 많은 사람들이 곁길로 나아가는 겁니다. Вот поэтому многие люди идут по неверному пути. 하나님의 말씀을 기준으로 나를 살펴봐야 되는데 А именно на основе Слова Божьего нужно оглядываться на себя, 사람들이 반대로 하고 있는 а люди 거예요. почему-то наоборот 그래서 поступают. 자기 생각 속에 하나님을 가둬놓는 거예요. И поэтому в своих помыслах, да, они помещают туда Бога, в свои 내 생각 помыслы. 속에 있는 하나님은 우상입니다. 하나님이 А 아니에요. Бог, который находится в моих помыслах, это не Бог, это идол. 성경에 계시된 그 하나님, А вот Бог, явленный в Библии именно. 그 관점에서 나를 보는 거예요. Вот с этой точки зрения я уже буду смотреть на себя. 사람들이 잘못된 입장을 취하고 있는 Почему-то 겁니다. люди, да, они пытаются занять неправильное положение, позицию здесь. 러시아가 미국과 올바른 외교 관계를 맺기 위해서는 Для того, чтобы установить правильные дипломатические отношения между Россией и Америкой, 러시아가 러시아의 입장에서 미국을 바라보고 Россия со своей позиции, да, будет смотреть на Америку. 미국이 자신의 입장에서 러시아를 바라본다면 И если Америка со своей позиции будет смотреть на Россию, 알맞은 답을 찾기 어려워요. сложно будет найти правильный ответ. 반대로 соответственно. 하면은요. А если наоборот попробовать делать? 미국 입장에서 생각을 해본다면 Вот если с позиции Америки Россия будет 러시아 думать, 입장에서 생각을 해본다면 либо с позиции России Америка будет думать, 그러면은 тогда- 알맞은 길을 찾아내기가 쉽게 되는 тогда 거거든요. будет легче найти правильный соответствующий путь. 성경에 대해서 하나님에 대해서도 마찬가지예요. И это касается также нашего отношения к Библии, к Богу. 아담 이래로 사람들은 자기 입장에서 자기 생각으로만 자꾸 바라보려고 해요. После Адама люди почему-то хотят смотреть на Бога со своей позиции. 내 생각이 기준이 된다면 А если мои мысли являются мерилом и основой, 우리는 동일한 하나님을 믿을 수가 없어요. тогда мы не сможем уверовать в одного Бога. 길 가는 사람 잡고 물어보세요. Вот спросите у любого прохожего, 당신은 하나님이 누구라고 생각하십니까? вот как вы считаете, для вас Бог кто? 각자 자기가 생각하고 경험한 하나님에 대해서 말하게 될 거예요. И каждый будет, скорее всего, говорить о своем Боге, который он выдумал, да, или пережил по-своему 그러면 этого 우리는 Бога. 하나님이 누구인지 정확하게 알 수 없을 И 겁니다. тогда мы не сможем узнать, какой же Бог тогда 그래서 четко. 반대로 시작해야 돼요. И 반대로. поэтому надо наоборот начинать. 그래서 성경을 통해서 하나님은 자신이 누구라는 것을 스스로 열어서 보여주시는 거예요. Именно Бог через Библию показывает нам, да, кем Он является, сам показывает нам. 그 성경에 계시된 그 하나님을 내가 믿는 줄 비교해 봐야죠. И нужно сравнить, верую ли в этого Бога, явленного или открытого нам Богом через Библию. 그래서 하나님께 나아올 때는 И когда мы приходим к Богу, 사람은 자기 생각을 버리고 люди должны оставить свои помыслы 하나님의 말씀을 통해서 생각해 봐야 되는 거예요. и через Слово Божие, тогда уже все дальше рассуждаем. 그리고 하나님은 사람과 다르다는 걸 알아야 И 됩니다. помните о том, что Бог-то отличается от человека. 그런데 사람들은 하나님을 사람처럼 생각해 버려요. Но почему-то люди приравнивают Бога к человеку. 자, 여기 8절 9절 한번 8 읽어보죠. и 9 стихи. «Мои мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших». 하나님은 하나님이시기 때문에 사람과는 근본적으로 다릅니다. Бог есть Бог, поэтому в основе своей Он кардинально отличается от человека. 자, 그러면은 Тогда 하나님의 생각을 들어야 되는 거예요. мы должны думать о мыслях Божьих, да? 내가 가는 인생길 말고요. 하나님의 길에 대해서 생각을 해야 되는 겁니다. И думать не о своем жизненном пути, а о пути Божьем. 그래서 여호와를 만날 만한 때 찾으라고 И 얘기하셨습니다. поэтому сказано, ищите Господа, когда можно найти Его, 가까이 계실 때에 그를 부르라. и призывайте Его, когда Он рядом. 그래서 때에 대해서 생각을 해봐야 되는 거고. Поэтому мы должны думать о времени 그리고 우리는 соответствующем. 지금 그 때를 만난 거예요. И мы как раз встречаемся с этим временем. 그리고 하나님께서 우리를 긍휼히 여기신다고 했죠. И написано, что Бог помилует нас. 긍휼이라는 말은 Вообще слово «милость»
사람은 죄인이기 때문에 Человек-то грешник. 하나님의 사랑을 입어야 된다는 얘기입니다. И поэтому мы должны облечься Божьей любовь, милость Его. 그리고 사람이 어떤 존재예요? И вообще человек что из себя представляет? 여기 6절에 7절에 보면 악인은 그 길을 불의한 자는 그 생각을 버리고 여호와께 돌아오라 그랬죠. В 7 написано, да, да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы 여기 свои. 악인 불의한 자가 А 누굴까요? кто такой нечестивый, беззаконник тут? Кто они? 사람을 말하는 거예요. Речь идет о человеке. 성경에서 죄인, 악인, 불의한 자 이거는 사람의 다른 이름입니다. Вот в Библии мы встречаемся с такими терминами, да, грешник, нечестивый, беззаконник. Это просто другое имя человека. 어떤 아주 나쁜 흉악한 사람을 말하는 게 아니에요. Здесь не идет речь о каком-то плохом, ужасном человеке. 이건 사람의 다른 이름입니다. Просто это синоним слова человек. 그 사람이 누구냐? 바로 저라는 거예요. 자기 자신이라는 А кто 거예요. это такой? Кто этот человек? Это я как раз. 나는 하나님의 긍휼을 입어야 되고 И поэтому я нужно, чтобы Бог помиловал меня. 나는 하나님의 용서를 받아야 되는 대상이라고 성경은 말하고 И 있습니다. Библия говорит, что я тот объект, который должен получить прощение грехов. 용서받아야 될 사람이 И человек, который должен получить прощение грехов, 해야 할 일은 뭘까요? что он должен делать? Как вы 마음을 думаете? 하나님께로 돌이키는 거고 Это нужно обратиться сердцем к Богу. 마음을 하나님께 돌이킨다는 증거는 하나님의 말씀을 귀 기울여 듣는 거거든요. А когда он действительно обращает свое сердце к Богу, это означает, что он внимательно слушает Слово Божие. 그런데 무언가 선한 행동부터 하려고 해요. Но когда человек начинает, прежде всего, начинает с каких-то добрых дел перед Богом, 참된 믿음은 ведь истинная вера 우리에게 먼저 무엇을 하라고 말하지 않습니다. не говорит нам, чтобы мы прежде всего что-то делали от себя. 성경에 게시된 믿음은 Вера, явленная в Библии, 우리에게 먼저 착한 일을 하라고 하지 않습니다. не требует, чтобы мы сначала творили какие-то добрые дела. 하나님은 반대로 얘기하셔요. Ведь Бог, наоборот, совсем говорит. 제발 너희는 아무것도 행하지 말아라. Умоляю вас, пожалуйста, ничего не делайте со своей стороны. 아무것도 하지 말랍니다. Он говорит, не делайте ничего. 착한 일도 하지 말라고 하셔요. И не надо добрые дела 그럼 совершать. 우리가 해야 되는 일이 А 뭐예요? тогда что мы должны делать? 너희는 내게 나와 들으라요. Он 들으라. говорит, придите ко мне и слушайте. 듣는 것이지 착한 일을 하는 것이 Он 아니에요. говорит, слушать надо, а не делать добрые дела. 그래서 믿음이라는 것은 듣는 것에서 시작이 되는 것이지 착한 일을 하는 데서 시작되는 게 И поэтому 아닙니다. вера начинается, да, со слушания, а не с добрых дел. 하나님께로부터 우리는 용서를 받아야 되기 때문에 Поскольку мы должны непременно получить прощение своих грехов от Бога, 하나님의 용서에 대해서 들어야 되는 и 거예요. поэтому мы должны слышать о прощении грехов 이것이 от Бога. 다윗에게 허락하신 확실한 은혜고 Вот такая милость, да, которая была дана как раз Давиду. 다윗의 후손으로 오신 예수 그리스도를 통해서 이와 같은 문제를 하나님이 완성하셨다고 선포하시는 거예요. И идет провозглашение, что тот, который пришел от колена Давидова, то есть Иисус Христос, Он решил полностью вот эту проблему. 그래서 우리는 이 시간에 하나님께로부터 초청을 받았고 Итак, в этот час мы приглашены Богом, 우리는 목마른 자들에 해당하는 겁니다. и мы относимся как раз к жаждущим. 그리고 우리가 할 수 있는 것은 귀를 기울이고 듣는 것이니까 И то, что мы можем сделать, это преклонить ухо и слушать. 한번 잡아보셔요. Подержите за свое 귀가 ухо. 있는지 없는지. Вообще проверьте, уши есть у вас или нет. 요한계시록에 자주 등장하는 말 있죠. Вот часто встречаются слова в Откровении Иоанна. 귀 있는 자들은 Имеющий ухо, 성령이 교회들에게 하신 말씀을 да 들을지어다. слышит, что Дух говорит церквам. 그래서 듣는 церквям. 것에서 시작이 되는 겁니다. Поэтому все начинается со слушания. 우리가 잘 아는 말씀. Вот есть известное слово для нас. 믿음은 들음에서 나며 Вера от слышания. 들음은 그리스도의 От 말씀, слышания, от Слова Божьего, да? 그리스도의 말씀을 듣는 То есть мы 거예요. должны слушать слова 그런데 Христа. 사람들이 듣는 것보다는 Но люди, чем слушать, 착한 일부터 하려고 해요. хотят прежде всего совершать добрые дела. 순서가 완전히 То есть 잘못됐습니다. полностью нарушается порядок. 내가 하나님께로 가려고 할 때에 Вот когда я хочу идти к Богу, 내가 믿음을 가지려고 할 때에 когда я хочу обрести веру, 다른 말로 하면 내가 천국에 가려면 другими словами, чтобы попасть в Царство Небесное,
착한 일부터 하는 게 아니에요. Я не должен начинать с совершения добрых дел. 착한 일이 강조되면 잘못 인도가 된 겁니다. А если акцентируют на добрые дела вначале, тогда вообще по другому пути 그것은 поведут. 성경과 다른 말이 되는 Это 겁니다. вообще отличается от слов 여러분, библейских. 성경을 제외한 모든 종교는 Вы знаете, вот все религии, да, которые вообще не относятся к христианской вере, 착한 일을 하라고 합니다. они всегда настаивают, что нужно творить добрые дела. 성경만 Только Библия 착한 일 좀 하지 말아라 이렇게 умоляет, 말합니다. наоборот, не делайте добрые дела. 제발 아무것도 하지 말아라. Пожалуйста, ничего не делайте. 대신에 들으라고 얘기하는 Но 거예요. вместо этого, говорит, только слушайте. 그래서 듣는 것이 매우 중요한 Поэтому 겁니다. очень важно слушать. 우리가 참된 믿음을 갖기 위해서는요. Для того, чтобы иметь вот эту истинную веру, 어떤 영상보다 чем какие-то вот эти вот явления, 듣는 거예요. 듣는 거. более 제일 좋은 방법이에요. смотреть на что-то, да, прежде всего слушать, это самый лучший 이것이 способ. 하나님이 정하신 방법입니다. Вот этот способ как раз определил Бог. 오늘 듣는 거요. 다 이해하려고, 다 기억하려고 하지 마세요. И то, что мы сегодня слушаем, не пытайтесь все запомнить. 우리가 성경을 다 알아야 참된 믿음 갖는다면 Вот если бы у нас истинная вера обреталась только после того, когда мы будем знать всю Библию, 아무도 믿음 가질 수 ну, 없어요. никто не сможет иметь веру тогда. 그냥 귀 기울이고 들으면 되는 Просто нужно 거예요. преклонить ухо и слушать. 자, 어렵습니까? Это сложно? 사실은 굉장히 쉽고 단순해요. Практически очень легко и просто. ведь. 그런데 사람들이 거기에다가 자기 생각부터 끄집어내 놓는 거예요. А люди начинают сначала свои помыслы вытаскивать. 나는 무술만인데, Вот я мусульманин, 나는 뭐 어느 교단인데, я к такой-то конфессии отношусь. 착한 일도 해야 된다고 내가 들었는데, Я слышал, что надо добрые дела творить. 10계명도 지켜야 된다고 들었는데, Я слышал, что нужно 10 заповедей 주일이면 исполнять. 교회도 다녀야 된다고 И в 들었는데, воскресенье непременно нужно ходить в церковь. 이것이 자기 안에서 나오는 생각들에 불과한 거예요. Но ведь это только его мысли личные, да? 하나님이 원하시는 것은 그런 게 А 아니잖아요. Богу, конечно, нужно не это. 듣는 거를 원하시는 Он 겁니다. желает, чтобы люди слушали. 부모가 자식에게 원하는 게 뭐겠어요? Вот что желают родители от детей своих? 부모의 말씀을 잘 듣는 걸 원하는 거죠. Они же хотят, чтобы сначала дети слушались их 여기서 모든 хорошо. 것이 시작이 되는 Потому 겁니다. что отсюда все начинается. 그래서 하나님은 우리에게 귀를 기울이고 내게 나와 들으라 그랬습니다. Итак, Господь говорит, да, приходите ко мне и слушайте. 자, 듣고 싶은 마음이 있으세요? Вообще у вас есть желание слушать? 듣고 싶은 마음이 없는데 억지로 나는 잡혀왔어요. 할 수 없이. Вообще-то у меня нет желания слушать, но меня просто заставили. Я принудительно пришел 거절하지 сюда. 못해서 어쩔 수 없이 Но я 왔어요. не просто не смог отказать, и поэтому вынужден был прийти. 그래도 문제될 것 없어요. Ну, ничего, проблем не будет. 오는 과정은 그랬을지라도 Если вы таким образом пришли, 이왕 왔으니까 귀 기울여서 들어나 보자 하는 심정으로 들어야 되는 ну 거예요. раз уж пришли, вот пускай его сердце настроено на то, чтобы слушать. 그 사람은 영혼이 살아날 가능성이 많아요. Вот тогда у него большая вероятность, что душа его оживет. 어떤 사람은 처음부터 안 듣기로 작정하고 앉아 있어요. Но кто-то с самого начала, может быть, сидит, да, он решив, не буду слушать. 아예 처음부터 다른 самого 다른 начала. 생각을 한다거나 다른 Он 무언가를 하려고 настраивается, 작정하고 앉아서 Он 있는 настраивается 분들도 на 가끔 있어요. то, чтобы только заниматься своими делами, думать о чем-то своем. Бывают такие 그러니까 люди. 아무런 유익도 얻지 못하는 거예요. Поэтому абсолютно никакой пользы он не получает здесь. 잘 듣는 사람은 А вот кто внимательно слушает, 영혼이 살아나고 у него душа оживает. 영생을 선물로 받습니다. Еще подарок получает жизнь вечную. 교회를 10년, 20년 다녀야지 되는 것이 아니에요. И это достигается не благодаря тому, что ты будешь 10-20 лет ходить в 영혼이 церковь. 살아나고 영생을 얻는 것은 단번에 주신 믿음의 도입니다. То есть душа, вот это, когда оживает, да, и дается жизнь вечная, это просто вот единственный путь, быстро можно получить благодаря вере. 내가 어떤 사람이냐 하나도 중요하지 않아요. И абсолютно не важно, какой я человек 내가 сейчас. 어떤 종교적인 배경을 가졌느냐 하나도 중요하지 Ну, 않아요. какая у меня какая-то религия за 내가 спиной. 교회를 다닌 적이 없느냐, 성경을 읽어본 적이 없느냐 아무 관계 없어요. Абсолютно не имеет отношения, да, вообще я раньше читал Библию, ходил ли раньше в церковь. Это не имеет значения. 들으면 된다고 말씀하셨어요. Главное, нужно слушать сказанное в 그래서 Библии. 귀를 기울이고 내게 나와 들으라 그랬으니까 И поскольку сказано, преклоните ухо, придите ко мне и послушайте. 오늘부터 이제 Поэтому с сегодняшнего дня 주일까지 до 빠지지 воскресенья 말고 듣는 게 중요해요. очень важно, чтобы не пропуская, слушать 들으면서 только. 그 말이 과연 그러한가 하고 생각하면 되는 겁니다. Слушайте и только думайте, действительно ли так, правильно. 시험 없습니다. 시험 보는 거 없어요. Никакого теста, экзамена не будет.
없기 때문에 다 기억 못해도 Поэтому 상관없어요. ничего, что вы все не запомните. 자, 우리 왜 자꾸 들으라고 하셨을까? Почему же Господь говорит всегда, чтобы слушали? 듣지 않으면 Когда не слушаем, 생각을 하지 않고 인생을 살게 돼 человек 있거든요. будет проживать эту жизнь бездумно. 생각하지 않는 사람처럼 어리석은 사람이 없거든요. Самый глупый человек неразумный тот, который живет не думая. 인생을 살면서 무언가 생각하는 사람이 성공할 가능성이 훨씬 큽니다. Человек, когда живет в этой жизни, да, он всегда думает, да, у него большая вероятность преуспеть в этом мире. 야고보 성경 4장 Давайте откроем послание Иакова, 4 глава. 13절부터 17절입니다. Иакова, 4 глава, 13절에서 17절입니다. с 13 по 17 стихи, страница 172. С 13 по 17. Нашли, да? Читаем. «Теперь послушайте вы, говорящие, сегодня или завтра отправимся в такой-то город и проживем там 1 год, и будем торговать и получать прибыль. Вы, которые не знаете, что случится завтра, ибо что такое жизнь ваша? Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Господу и живы будем, то сделаем то или другое. Вы по своей надменности тщеславитесь. Всякое такое тщеславие есть зло. Итак, кто разумеет делать добро и не делает, тому грех». 자, 들으라. Слушайте. 여기도 들으라고 했습니다. Послушайте, здесь тоже сказано, да? 자, 사람들 중에서 И вот среди людей 자기 인생의 계획을 멋지게 세워 놓는 거예요. есть люди, которые прекрасно планируют свою жизнь, да? 다른 도시에 가서 1년을 유하면서 큰 장사해서 큰 돈을 벌겠다는 거예요. Что вот поедут они в другой город, отправятся, проживут там год и будут торговать и получать прибыль. 그거 자체로 잘못된 것은 Но 없는데 здесь вроде нет ничего плохого, да? 이 사람이 자기 생명에 대해서 생각해 보지 않았어요. Но этот человек не подумал о своей жизни. 내일 일을 너희가 알지 못하는도다. Вы не знаете, что случится с вами завтра. 사람의 생명이 무엇입니까? Ибо что такое жизнь ваша? 너희는 잠깐 보이다가 없어지는 안개니라 그랬어요. Ведь пар же, вы как бы туман, являющийся на малое время, а потом исчезающий. 잠깐 보이다가 없어지는 안개라. Вот этот пар или туман, являющийся на малое время, исчезающий. 사람은 유한하다는 거예요. 한계가 있다는 То 거예요. есть у человека есть предел, лимит какой-то, 우리가 да? 태어난 순간이 있는데 Вот есть время рождаться нам в 내가 этот мир. 죽는 순간은 아무도 몰라요. А вот о времени смерти ведь никто не знает, так? 어린 사람이 더 오래 산다고 말할 수 없습니다. И нет гарантии, что чем меньше у тебя возраст, тем дольше ты проживешь. 죽음에는 순서가 없어요. Ведь в смерти нет своего порядка. 내일 내가 살아있다고 누가 자신 있게 Но 말할 кто 수 может с 있어요. уверенностью сказать, что завтра я буду жив? 그래서 이와 같은 인생 속에서 И вот именно вот такой жизни 우리는 시간을 잘 활용해야 됩니다. мы должны очень хорошо, да, эффективно использовать время. 중요한 것부터 풀어나가야 되는 То 거예요. есть 중요한 нужно 것부터. начинать решать вопросы с важного. 그런데 이 사람들은 А эти люди, 그거 말고 нет, это не нужно. 돈 버는 것에 인생을 투자한 거예요. То есть они вкладывают свою жизнь, чтобы куда посвящают, чтобы 돈 버는 зарабатывать 계획을 세운 게 잘못된 건 아닌데 прибыль. Ну, это ничего плохого нет, когда они запланировали там, получать прибыль, да. 자기 생명의 문제에 зарабатывать. 대해서 생각을 안 해버린 Но 거예요. проблема в том, что они не подумали о своей жизни. 자기 생명이 얼마만큼 주어져 있는지도 모르잖아요. Они же не знают, насколько им дана жизнь. 성경은 И Библия 인생이 70이요 강건하면 80이라고 했습니다. говорит, что дней наших 70, при большей крепости 80 그 лет. 연수의 자랑은 수고와 슬픔뿐이니 신속히가니 너희가 И 날아가는도다. лучшие годы это труд и болезни, и они быстро летят, мы летим. 인간이 대단한 존재가 아닙니다. 그렇게. Поэтому мы не можем говорить, что человек это великое какое-то существо. 우리가 살아가는 21세기에는요. Вот в 21 веке, в котором мы проживаем, 인간이 매우 위대하다고 스스로 착각하고 있어요. вот человек, да, питает иллюзии, что человек является самым выдающимся существом. 과연 그렇습니까? Но на самом деле так. 지금 우리는 알아요. Сейчас-то мы уже знаем, да. 욥기 4장에 이런 말이 В 있습니다. книге Иова, 4 главе, есть такие 하물며 слова. 흙집에 살며. Вот вы живете в этой земной хижине. 흙집이 뭐예요? А 흙집. что такое земная 사람의 몸은 хижина? 흙으로 만들었거든요. То есть мы же, тело наше создано из праха 그래서 земного. 이 몸이 흙으로 만들어진 집입니다. И поэтому наше тело представляет собой земную
глиняную хижину. 그래서 제게 주신 집은 이렇게 생겼어요. Вот дом, который мне дан, вот так выглядит. 자기 집 한번 만져보세요. 자기 집 한번. Потрогайте свою хижину. 우리가 Каждый. 20년 전에는 좀 튼튼했는데 20 лет назад еще были более-менее крепкие. 시간 지나니까 좀 약해졌지요 А 많이. время прошло, что-то мы много ослабли. 흙집에 살고 И так мы живем в этой глиняной хижине. 에게라도 눌려 죽을 인생이라고 То 했습니다. есть такая жизнь, да, у нас как вот мошка, которая однодневка, да, вот такая жизнь. 하루살이에 Или 눌려서 стрекоза. 죽는 인생이라 그랬어요. То есть жизнь, когда подобна вот этой вот мошке 우리가 однодневной. 겪고 있는 코로나 바이러스 Вот этот коронавирус, через который 하루살이보다 проходит. 훨씬 더 적어요. Вот, да. Вирус, он намного меньше по размеру, чем стрекоза или там мошка. 근데 속절없이 사람들이 죽어 Но 나가잖아요. смотрите, сколько людей погибает из-за этого вируса. 21세기의 그 위대한 사람들은 다 어디 갔어요? А куда делись эти выдающиеся люди 21 века? Почему не справляются? 21세기의 그 선진국과 선진국의 사람들은 다 어디가 있냐고요? Где люди, эти передовые государства, передовые люди этих стран? Куда они? 하루에도 수많은 사람들이 죽어 나가요. То есть каждый день погибает столько людей. 요즘은요. А в эти дни 죽음이 바로 옆에가 있어요. 한 걸음 Получается, вот- 죽음과 삶이 한 걸음 차이예요. смерть, да, она рядом с нами, да, всего один шаг отделяет нашу жизнь от смерти. 인간이 얼마나 연약한 존재인지 알지 못하고 있는 거예요, Но 사람들이. человек почему-то до сих пор не осознает, насколько человек это немощное, слабое существо. 눈에 보이지 않는 그 바이러스 하나에 온 세계가 이렇게 떨 줄 누가 Кто 생각했겠습니까? бы подумал, что из-за какого-то невидимого маленького вируса весь мир сейчас в движении гудит. 얼마나 연약한 존재인데요. Насколько мы слабые люди, 욥기 получается. 4장 Давайте 찾아봅시다. откроем книгу Иова, 4 глава. 욥기 4장 19절. 4 глава, 19 стих, Иов. Страница 4장 19절입니다. 541 у нас. 4 глава Иова, 19 стих. Читаем. Тем более в обитающих в храминах избрения, которых оснований прах, которые истребляются скорее моли. Моли. 올리가 뭐죠? 예, 조금만 달래요. 먹는 거, 털 먹는 거 말이에요. 네. 여기 자 보세요. 분명하게 3,500년 전에 하나님이 이렇게 말씀하신 거예요. Вот смотрите, четко, 3500 лет назад Бог говорит, 하루살이에게라도 눌려서 죽을 인생인 거예요. что наша жизнь, да, которых оснований прах, которые истребляются скорее моли. 그리고 하나님의 분명한 명령이 있습니다. И вот есть четкое повеление от Бога. 10편 89편 보시면 89-й псалом. 욥기 Если 다음에 мы 10편입니다. знаем, что после Иова идет псалом. Псалом 89, 거기 3절인가요? 3 стих, 주께서 사람을 뒷글로 돌아가게 하시며 4 예, 4절입니다. стих. 4절부터 6절까지 한번 С 읽어보세요. 4 по 6 7 стих, 절까지. по 7 стих, страница 612, псалтырь, то есть Псалом 89, с 4 по 7 стихи. Ты возвращаешь человека в тлении и говоришь: возвратитесь, сыны человеческие, ибо пред очами твоими 1000 лет, как день вчерашний, когда он прошел, и как стража в ночи. Ты, как наводнением, уносишь их. Они, как сон, как трава, которая утром вырастает, утром цветет и зеленеет, вечером подсекается и засыхает. Ибо мы исчезаем от гнева твоего, и от ярости твоей мы в смятении. 하나님이 사람을 뒷글로 돌아가게 하셨다 그랬어요. Сказано, что Бог возвращает человека в тление. 창세기 3장에 너는 Прах. 흙이니 흙으로 돌아가라 그랬습니다. Потому что в Бытие 3 главе написано, что ты прах и возвратишься прах. 사람의 범죄로 말미암아서 죽음이 찾아왔어요. Из-за греха падения человека к человеку пришла смерть. 그래서 우리의 육체는 반드시 흙으로 돌아가게 돼 И 있습니다. поэтому плоть наша непременно возвратится в прах. 여기 тление. 하나님의 명령이 있습니다. И вот есть повеление от Бога. 너희 인생들은 돌아가라. Возвратитесь, сыны человеческие. 이거 생각해야 돼요. Вот нужно здесь подумать. 이것이 생명의 문제입니다. Это касается вопроса 자, нашей 너희 жизни. 인생 중에 나도 있어요. Что кажется, в моей жизни ведь есть я.
암흑에 너는 돌아가야 된다는 거예요. Возвратитесь, сыны человеческие, значит, такой-то, такой-то. 어디로 돌아갑니까? Ты должен возвратиться, но куда ты должен 내 몸은 возвратиться? 흙이기 때문에 흙으로 돌아가요. Поскольку тело мое представляет прах, я должен и прах 그런데 вернуться. 사람의 영혼은 Но вот душа человека, 하나님 형상대로 지음을 받았어요. она же создана по образу подобию Божьему. 전도서 3장에 영은 그 주신 하나님께로 돌아가기 전에 생각하라 그랬어요. И поэтому в Екклезиасте 3 главе написано: подумай о душе, пока ты еще не возвратился к Богу. 우리는 돌아가야 되는 때가 있습니다. То есть будет время, когда нам нужно возвратиться к Богу. 우리를 두렵게 하는 것은 И то, что страшит нас порой, 사람이 특별하게 창조되었기 때문에 поскольку человек особым образом создан Богом, 사람에게 특별한 명령을 하신 и 거예요. поэтому Бог дает особое повеление человеку. 너희 인생들은 돌아가라 그럴 때 Возвратитесь, сыны человеческие, когда Он говорит, 사람의 영혼은 하나님께로 돌아간다고 분명하게 성경은 이렇게 밝히고 и 있습니다. Библия четко открывает нам, что душа-то человека должна вернуться к Богу. 그런데 하나님께 돌아가는 문제에 대해서는 아무런 해결책을 갖지 않았고 Но насчет возвращения души к Богу, да, у человека нет никакого решения на этот счет. 야고보에 있는 그 사람처럼 И вот как тот человек, который описан в послании Иакова, 돈 벌 계획 세워놓은 거예요. он планирует только, чтобы зарабатывать деньги. 내가 시골라 졸업하면 Когда закончу школу, 어느 대학 가고 какой-то вуз поступлю, 졸업해가지고 어느 직장에 가고 закончу, потом на такую-то работу 사실 пойду. 직장에 가서 돈 벌고 해가 그 다음에 이제 뒤따라오는 거 다 뻔한 거예요. Ну, устроюсь на работу, буду зарабатывать, а потом уже дальше уже и так по накатанной 좋은 всех. 집에서 좋은 옷 Это 입고 хороший 좋은 차 타고 дом, 산다는 얘기잖아요. хорошая одежда, хорошая машина. 할 수만 있다면 건강하게 오래 행복하게 산다는 И 얘기잖아요. по возможности, чтобы я был здоров, долго жил на этой земле, вот о чем речь. 어떤 사람은 이루었고 Но кто-то этого 어떤 достигает, 사람은 이루어 가고 있고 а кто-то идет по достижению к этой цели. 어떤 사람은 이제 출발점에 섰고 Кто-то стоит на старте, вот-вот начинает. 그런데 그게 전부인 걸로 생각하는 И 거예요. думает, что в это все. 그런데 하나님께로 돌아가는 문제, 가장 중요한 문제를 생각 안 하는 Но не 거예요. думает о самом важном вопросе, как возвратиться к Богу-то, 빌 душа его. 게이츠가 돈이 아무리 많아도 Сколько бы ни было больших денег у Билла Гейтса, 그 돈 다 못 쓰고 죽습니다. но он же все равно не сможет все использовать, помрет когда-то. 앞으로 얼마나 이 땅에 더 있을까요? Сколько еще лет он проживет на этой земле? 그분은 하나님께로 돌아갈 준비를 했을까요? Как вы думаете, он вообще подготовился? Как он должен? Душа его вернуться к Богу. Он 러시아의 готов? 유명한 사람들, 권력 있는 사람들 Вот люди, имеющие власть в России, да, известные люди. 얼마나 살까요? 이 땅에서? Сколько лет они 얼마나 проживут? 권력과 돈을 누리고 살까요? Насколько могут они долго наслаждаться властью, деньгами? 그들은 돌아갈 준비했을까요? Вообще они подготовились? Решили этот 하나님 만날 вопрос? 준비했을까요? Подготовили вопрос, как встретиться с Богом? 그러니까 진짜 중요한 문제를 해결을 못한 거예요. То есть, получается, самый важный вопрос у них не решен. 아무것도 가진 것이 없어도 Ну пусть у тебя ничего не будет. 이 문제를 해결한 사람은 Но человек, который решил этот вопрос, 영원한 생명을 вот этот вопрос жизни вечной, 영원한 세상 속에서 누리게 되는 거예요. он будет наслаждаться потом в этом вечном мире. 이 문제를 하나님께 돌아가기 전에 생각하라고 성경은 우리에게 요구하는 И 겁니다. Библия просто требует от нас, что подумай, прежде чем возвратиться. 우리의 오늘 하루도 각자의 자리에서 바쁘게 살았어요. Да, каждый из нас сегодня прожил, был очень занятый день у кого-то. 7시에 맞춰서 여기 오는데 굉장히 쉽지 않았을 거예요. Нелегко было, чтобы подстроиться к 7, быть здесь. 이렇게 걸음을 멈추지 않으면 Но если мы не будем вот так вот останавливаться, да, 하나님께로 шаги, 돌아가는 문제 생각 안 할 겁니다. тогда человек не будет думать о том, как же он может возвратиться к Богу. 사람들이 하나님과 관계되어서 어리석은 사람들이 있어요. Вот есть глупые люди, которые вот в отношении вопроса взаимоотношений с Богом. 하나님을 믿느냐 안 믿느냐 Вот веруешь в Бога или нет? 계속 이 문제를 따지고 있어요. Вот без конца цепляется за этот вопрос, верую я или не верую. 더 중요한 거는 잊어버리고 А забывает о более важном. 더 중요한 게 뭐예요? А что является более важным? 하나님께로 돌아가기 전에 Прежде чем возвратиться к Богу, 영원한 생명을 가져야 된다는 ты 사실입니다. должен иметь эту жизнь вечно. Вот 이런 этот 질문을 факт. 안 던지는 거예요. И поэтому не задают себе этот вопрос. 교회당에서 막연하게 믿음으로 물어보고 То 있는데 есть абстрактно он будет в церкви говорить, да, верую, верую. 무엇을 믿어야 되며 А во что должен верить? 내가 믿는 목적이 뭐냐고요. Какова цель? Для чего я вообще верую?
주일 아침에 교회당 나오는 습관을 갖기 위해서 믿습니까? Неужели я должен верить только для того, чтобы выработать привычку по воскресеньям до обеда приходить 이 в церковь? 땅에서 하나님께로부터 무언가를 계속해서 얻기를 원하십니까? Либо я хочу, живя на этой земле, без конца что-то получить от Бога. 돈도 잘 벌게 해주시고 Чтобы Он помог мне хорошо зарабатывать 좋은 деньги, 직장도 갖게 해주시고 чтобы помог мне с хорошей работой, 건강도 주시고 집도 주시고 чтобы здоровье давал, дом дал. 전부 다 뭐예요? И все это к чему направлено? 그게 틀렸다는 게 아니라 Я не говорю, что это все плохо, 방향이 неправильно. 잘못된 거예요. Просто 방향이. направление сейчас 그것은 우리가 이 неправильно. 땅에서 사는 동안에 필요한 것들이에요. Это все нужно, пока мы живем на этой земле. 하나님이 성경을 통해서 우리에게 말씀하시는 이유는 Но почему же Бог говорит нам через Библию: 이제 땅을 그만 보고 хватит вам смотреть на эту землю, 고개를 들고 하늘을 바라보라는 подними 거예요. свою голову, смотри на небо. 우리는 영원한 세상을 위해서 창조가 됐다는 사실을 밝히고 있는 То есть 겁니다. показывает, что ты ведь создан на самом деле для вечной жизни там. 짐승과 사람의 차이가 있어요. Вот есть различия между животными и людьми. 모든 짐승은 얼굴이 땅을 향해 있어요. Вот 모든 все 짐승. животные, да, у них морда направлена на землю. 사람은 다릅니다. А ведь человек отличается. 사람만 하늘 보도록 돼 있다는 거 아십니까? Знаете ли вы, что Бог создал только человека, чтобы он мог смотреть на небо? 영원한 세상을 바라보고 살도록 창조했는데 땅만 보고 있고 땅만 보게 만드는 거예요. Бог сотворил человека, чтобы он смотрел на вечность, да? А человек вместо этого смотрит только на землю и живет. 이 세상에서 영화롭게 산다고 한들 Вот те люди, которые хотят прожить славную жизнь на этой земле, 그것이 얼마나 가겠느냐 그 ну 말이에요. насколько это может продлиться, вопрос. 여러분 대통령도 기한이 있어요. Ну 기한이. смотрите, даже у президента есть свой срок, 그렇죠? так ведь? Срок президентского. 죽기까지 대통령 할 수 없는 거잖아요. Он не может всю жизнь до смерти быть президентом, так ведь? 우리가 이 세상에 살면서도 영원히 여기서 사는 거 И 아니거든요. то же самое, мы живем на этой земле, но вечно-то не сможем жить здесь. 땅에다가 보물 쌓는다고 해서 그것이 영원하리라고 생각하지 마셔요. И от того, что вы собираете сокровища на земле, вы не думайте, что это будет вечно длиться. 가진 것이 없는 사람은 두 발 뻗고 편한 잠을 자지만은 Наоборот, тот, который ничего не имеет, он просто вытянет ноги свои и спокойно спит. 가진 것이 많은 사람은 그거를 지켜야 되기 때문에 편한 잠도 못 자요. А богатый человек, который много что имеет, он думает о том, как бы все это сохранить. Он спокойно не спит, ведь так? 그래서 너희 인생들은 돌아가라고 얘기했습니다. Поэтому сказано: возвратитесь, сыны человеческие. 과거에 홍수로 이 세상을 전부 다 쓸어버린 것처럼 Вот так как наводнением раньше было все унесено в этой жизни. 마지막 때가 되면 이 세상을 다 쓸어버리신다고 성경이 И 약속했습니다. Библия дает обещание, что эта земля тоже в последнее время просто уйдет, ее не 인생은 будет. 잠깐 자는 것과 같아요. И жизнь наша вот просто как сон, да, временный сон. 6절에 있는 것처럼 아침에 돋는 풀과 같으니이다. Как в 6 стихе, как сон, как трава, которая утром вырастает, 아침에는 싱싱하게 피어나고 꽃이 피고 자라지만은요. утром цветет и зеленеет, 저녁에는 베어서 а 마르게 돼 вечером 있습니다. подсекается и засыхает. 요게 사람의 인생이라고 얘기하는 거예요. Здесь говорится о том, что вот такая жизнь наша человеческая. 11절 12절입니다. 11-12 стихи. Кто знает силу гнева Твоего и ярость Твою по мере страха Твоего? Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. 우리 연수가 70이요 강건하면 80입니다. Дней лет наших 70, а при большей крепости 그 연수의 80. 자랑은 수고와 슬픔뿐이요 신속히 가니 우리가 날아가나이다. И самая лучшая пора их труд и болезни, ибо проходит быстро, и мы летим. 여러분 젊은 사람들 Вот молодые люди, да? 나이 든 사람들의 눈물 아십니까? Вам понятны слезы пожилых людей? Вы знаете? 좀 생각해 봐야 돼요. Надо подумать. 여러분들처럼 젊었을 때가 있었는데요. Ведь у них тоже было время, когда они были так же молоды, как вы. 아주 씩씩하게 살았는데요. И они жили живо, энергично. Когда 50 넘어가고 60 а 넘어가고 когда 해봐요. за 50, за 60, 인생이 자꾸 슬퍼져요. почему-то жизнь становится грустно уже в этой 내가 무엇을 жизни. 위해서 이토록 애쓰고 Для 살았는지 чего я так столько труда приложил и жил? 그런 생각들이 자꾸 들어요. Почему-то вот такие мысли все время приходят. 옛날 생각이 자꾸 나죠. Почему-то он все время думает о прошлом часто. 옛날 생각 난다 그 말은 늙었다 그 말이에요. Если человек часто думает о прошлом, это означает, что он состарился. 순식간에 인생은 지나가게 Та жизнь 됩니다. наша — это просто мгновение. 자, 그런데 Но
연수의 자랑은 수고와 슬픔뿐이다 그랬어요. Но хвалиться нам только чем? Трудом и болезнями. 그리고 신속 기간이 우리가 날아간다 그랬습니다. И вот он так быстро проходит, что мы просто летим. 인생의 지혜가 뭐냐? В чем заключается житейская мудрость? 우리의 날수를 계수함을 가르치사 지혜의 마음을 얻게 하소서. Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести 자기 сердце 인생의 мудрое. 횟수를 세어보라는 겁니다. То есть имеется в виду, ну посчитай дни своей жизни 그렇게 하고 나서 거기에서 지혜를 얻어야 된다는 и 거죠. обрети мудрость на основе этого. 잠깐 보이다 없어지는 안개인데 허탄한 자랑을 하고 있어요. Вот у человека жизнь, да, это как пар, который может мгновенно исчезнуть, а человек хвалится. 그래서 사람이 알아야 될 사실, Поэтому о чем должен человек знать, о каком 우리는 факте? 하나님께로부터 와서 Мы-то пришли от Бога. 인생을 마치고 하나님께로 돌아간다는 사실, Вот тот факт, да, что когда завершим эту жизнь, мы должны возвратиться и к Нему, к Богу. 사람이 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요. Однажды просто положено человеку умереть, 그 후에는 а 심판이 потом 있으리니. суд ведь будет. 욥이 말합니다. Иов говорит, 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 после того, как будет тлеть кожа моя, 내가 육체 밖에서 하나님을 я 보리라. выйду из плоти и узрю 여러분, 인생을 Бога. 끝마치면 Вы знаете, когда мы закончим жизнь нашу, 하나님 형상대로 지음을 받은 내 영혼은 몸을 떠나서 하나님을 만나게 되는 겁니다. когда человек умирает, душа моя создана по образу Божьему, да, она отходит от тела и встречается с Богом тут же. 이것이 사람의 진실입니다. Вот это человеческая истина. 하나님이 성경을 통해서 우리에게 말하고 있는 바입니다. И об этом Бог говорит 그래서 через 너는 Библию. 하나님께 돌아가기 전에 생각하라고 얘기하는 Поэтому 거예요. сказано, прежде чем возвратиться, думай о Боге. 그리고 우리가 이 땅에서 살아가는 거는 사실 엄밀하게 얘기하면 Если строго говорить, как мы живем в этой жизни, 헛된 겁니다. это 헛된 все 거. суета. Суета. 인생을 성실하고 정직하게 살아야 되는 건 Это 맞는데 верно, что ты должен добросовестно, честно прожить эту жизнь. 사실 인생은 헛된 거예요. Но фактически жизнь это суета. 그래서 하나님께서 한 사람을 세우시고 И вот Бог поставил одного человека, 지혜를 주시고 дал ему мудрость 그리고 온갖 보화를 주시고 и дал все ему богатство. 수많은 여자를 주시고 Столько женщин дал ему, 인생을 살아보게 한 거예요. чтобы он прожил эту жизнь. Вот так. 솔로몬입니다. Это 유명한. Соломон, конечно, Соломон. 솔로몬은 미친 것에 대해서도 연구했다고 돼 있거든요. 시편에 전도서에 보면은 В книге Экклезиаста написано, что Соломон даже исследовал безумие человека. 담에 나는 우술초부터 레바논의 백향목까지 다 말할 수 있다 그랬어요. Он мог говорить об исопе, который растет, может быть, на камнях, о ливанском кедре, обо всем он мог сказать. 그리고 И 왕비만 1000명이라 그랬거든요. только же наложниц у этого царя было 1000 человек. 모든 것을 누릴 수 있는 모든 걸 다 준 겁니다. То есть Бог все ему дал, чем он мог бы насладиться на этой земле. 이 사람이 죽기 전에 쓴 것이 전도서거든요. И перед смертью Соломон написал книгу Екклесиаст. 자, 뭐라고 얘기했죠? И о чем он там говорит? 전도서 1장 2절에 보면 В Екклесиасте 1 главе 2 стихе 헛되고 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다. суета, сует, суета, сует, все суета. 사람이 해 아래에서 행하는 모든 일이 무엇이 유익한고? И какая польза человеку, который человек от жизни его на этой земле? 모든 것을 다 누려봤는데 인간으로서 누릴 수 있는 모든 То 것을 есть, 다 будучи 누려봤는데 человеком, да, он смог насладиться всем, чем можно было. 죽음 앞에 서니까 А когда стал перед смертью, 하나님께로 돌아갈 때가 되니까 когда наступило время возвратиться к Богу уже, 다 헛되게 느껴지는 거예요. он все почувствовал, что это была суета. 그래서 И 영원에 비교하면은 인생이 얼마나 덧없는가를 말하고 있는 겁니다. говорится о том, что если сравнить с вечностью, настолько наша жизнь коротка. 솔로몬이 허무하다 그랬을 때 인생에 이 의미가 сует나. 없다는 말이 아닙니다. Когда Соломон говорит, что все это суета, это не значит, что жизнь вообще бессмысленна. 사람이 사는 그 짧은 80년의 인생이 영원과 비교했을 때 얼마나 헛된 시간이냐 그 말이에요. Здесь имеется в виду просто, если сравнить 80 лет человеческой жизни с вечностью, да, которая ожидает, это действительно кажется такая суета. 사람은 영혼을 위해서 지음을 받은 거예요. 존재입니다. Ведь человек создан для того, чтобы стремился к вечности, имел эту вечность. 왜 우리가 성경을 공부하자고 초청했을까요? Почему мы приглашаем все же исследовать Писание? 착하게 살자고요? Чтобы жить добропорядочной жизнью. 착하게 사는 것은 굳이
성경 안 배워도 교회 안 다녀도 아무 문제 А 없습니다. не 착하게 обязательно 사는데. читать Библию, ходить в церковь для того, чтобы жить добропорядочной жизнью. Да? 착하게 살기 위해서 하나님을 믿을 필요는 없어요. Не надо веровать в Бога для того, чтобы жить только благочестиво. 착하게 살기 위해서 알라를 믿을 필요도 없고요. И чтобы жить такой добропорядочной жизнью, не надо и в Аллаха верить, 공자, 부처도 믿을 필요 и 없어요. всякого там Будду, там Конфуция, не надо веровать. 어렸을 때 엄마 아빠가 말해준 대로만 살면 착하게 살 수 있어요. Человек может жить доброй жизнью, и как бы, если будет следовать всем установлениям, советам родителей. 양심대로만 살아도 착하게 살 수 있어요. Вот если даже по совести будет жить, все это уже 죽을 добропорядочная 때까지 жизнь. 양심에 따라서 살아가면 착하게 얼마든지 살 수 Сколько 있어요. угодно можно жить такой жизнью, да, если до смерти он будет следовать указке своей совести. 그러면은 하나님 믿어서 복 받으려고요? А тогда что, чтобы получить благословение, мы веруем в Бога? 알라 믿어서 복 받는 것이나 부처 믿어서 복 받는 것이나 하나님 믿어서 복 받는 것이나 무슨 차이가 А в чем 있는데요? тогда разница, вот когда люди веруют в Аллаха, тоже хотят получить благословение, там, или Будду, или в Бога, хотят получить благословение, разницы-то нет. 무슨 차이죠? Какая разница есть? 그런 문제 때문에 하나님을 믿을 필요는 없어요. Вот из-за этих вопросов вообще не надо веровать в 물론 Бога. 하나님을 믿는 결과로 그러한 삶이 뒤따라오는 것은 Но 사실이지만 это правда, когда человек верует хорошо в Бога, вот эти все следуют за ним, да, вот 착하게 эти 살기 моменты. 위해서 하나님 믿을 필요도 없고 Но не надо веровать в Бога для того, чтобы только жить 이 добропорядочной 세상에서 жизнью. 잘 되기 위해서 꼭 하나님을 믿어야 될 필요도 Не 없어요. надо обязательно веровать в Бога, чтобы жить, преуспевая в этой жизни. 다른 우상을 믿는다고 해도 무슨 상관입니까? Ну, различий не будет, если будете даже веровать в какого-то идола, 아무런 차이도 истукана. 없는 거예요. Абсолютно нет разницы. 그런데 성경에 계시된 하나님의 근본적인 차이가 뭐겠습니까? Но в чем же все же основная разница, да, между Богом, о котором говорит Библия нам? 성경만 말하고 있는 진실이 있는 거예요. Вот есть одна истина, о которой говорит только Библия. 하나님 사람이 인생을 끝마치고 죽음을 건너가서 하나님 앞에 서야 된다는 것. Что когда человек проживет эту жизнь, да, он завершит, и потом он должен предстать перед 그 Богом. 성경은 근본적으로 보이지 않는 영원한 세상에 대해서 말하고 있는 То 겁니다. есть Библия в основе своей говорит о невидимом, вечном, потустороннем мире. 보이는 세상을 말하려고 하는 게 아니에요. Не для того, чтобы говорить об этом видимом мире, да, 다만 보이는 세상을 통해서 보이지 않는 하나님의 영원한 세계를 설명하고 있을 뿐이에요. единственное, что через этот видимый мир объясняется нам невидимый, вечный Божий мир. 고린도후서 4장 Второе послание к Коринфянам, 4 глава, 4장 18절입니다. 18 стих, страница 222. Второе послание к Коринфянам, 4 глава, 18 стих, страница 222. Когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое, ибо видимое временно, а невидимое вечно. 자, 우리의 돌아보는 것은 보이는 것이 아니라 그랬죠. Сказано, что мы смотрим не на видимое, 보이지 않는 것이다 그랬습니다. но на невидимое. 왜 보이지 않는 것을 살펴보려고 하느냐? Почему же мы хотим смотреть, исследовать невидимое? 보이지 않는 것은 영원하기 때문입니다. Потому что невидимое вечно, 보이는 것은 а видимое 잠깐입니다. временно. 자, 그래서 Поэтому 하나님이시려면 вот чтобы Бог был Богом, 나처럼 죽는다면 하나님 아니겠죠. если Он будет такой же смертный, как я, то это не Бог, да? 그래서 하나님이 되려면 죽음과 아무런 관련이 없어야 돼요. Итак, 죽어서는 안 되는 거예요. Бог был Богом, Он не должен умереть. Смерть не 그러면 должна иметь никакого отношения к Нему. 안 죽을 수 있는 조건이 뭐예요? Хорошо, а какое же условие бессмертия? 저는 몸이 있습니다. У меня-то тело есть. 몸이 있기 때문에 반드시 죽습니다. И из-за того, что у меня есть тело, я непременно умру 시간이 когда-то. 지나면 늙어지고 Проходит время, я старею. 그리고 마침내 죽어요. И в конце концов умираю. в 눈에 итоге. 보이는 물체도 마찬가지예요. И даже видимо всякое материальное 시간이 тело. 지나면 낡아지고 Со временем ветшает, 마침내 стареет, 없어지는 거예요. а потом когда-то 이것이 исчезнет. 보이는 것의 특징입니다. Вот это особенность чего-то 보이는 видимого. 것은 잠깐, Итак, видимое временно, 근데 보이지 않는 것은 а вот невидимое 영원해요. вечно написано. 그러면은 Тогда, 하나님이 영원하기 위해서는 а для того, чтобы быть Богу вечным, 저처럼 몸이 있어야 될까요? 없어야 у 될까요? него он должен иметь такое же тело, как я, как у меня.
저처럼 몸이 있다면 하나님이 죽는다가 되는 거예요. Но если у него будет такое же тело, как у меня, ну, тогда он будет смертным. 하나님이 영원히 존재하려면 А чтобы Богу существовать вечно, 물질적인 존재가 아니어야만 되는 то есть 거잖아요. материально не должно иметь к нему никакого отношения. 그래서 요한복음 4장에 하나님은 영이시니 И поэтому в Евангелии от Иоанна 4 главе написано, что Бог есть Дух. 누가복음 24장에 А вот Евангелие от Луки 24 영은 главе, 살과 뼈가 없으되 у Духа нет ни плоти, 즉 하나님은 몸이 없어요. 영적인 존재다 그 말이에요. То есть у Бога нет плоти, да, это духовное существо. 그러니까 볼 수 없는 존재입니다. И поэтому это невидимое существо. 보이는 모든 것은 신이 될 수가 없는 거예요. И все видимое не может стать Богом, 그 божеством. 하나님이 우리를 창조하셨습니다. И вот такой Бог создал нас, 하나님 сотворил. 형상대로 지었다고 돼 И 있어요. написано, что по образу своему сотворил. 그래서 몸은 흙으로 지으시고 И поэтому тело он сотворил из праха, 생기를 불어넣으시니 살아있는 영혼이 되었다 그랬거든요. вдунул дыхание жизни, и человек стал душой живой. 사람은 영적인 존재예요. То есть человек это духовное 그래서 существо. 몸은 Тело. 이 세상에 살도록 100년짜리로 흙으로 만든 거예요. Он сотворил из праха земного где-то на 100 лет, чтобы он прожил оно прожило на 그런데 этой 우리의 земле. 영혼은 А вот насчет души нашей, 영이신 하나님을 닮도록 만든 거예요. Бог сотворил, да, подобно своему духу. 그래서 Божьему. 사람은 영적인 존재, 이 영원한 존재가 되는 거예요. И поэтому человек как раз является вечным существом. 그래서 также. 이 영혼의 문제에 대해서 생각을 해야 된다는 Из-за 얘기입니다. духа своего, да, вот поэтому я говорю, приглашаю подумать все же о 죽음을 духовных 통해서 вещах. 몸과 영혼이 분리가 되고 Когда человек умирает, да, душа отходит от тела, отделяется, 하나님을 만나게 되는 и 거예요. будет встречаться с Богом. 영원한 세계 속에서. Это уже в вечном мире 이것이 встречается. 진실입니다. Вот это правда. 그런데 죽고 끝난다고 말하는 것은 어리석은 것이 되는 И 거예요. поэтому глупо, когда говорят, что смертью все заканчивается и все, ничего нет. 그래서 하나님 말씀을 통해서 우리는 영원에 대해서 생각해 보려고 하는 거고 И поэтому через Слово Божие мы хотим все же подумать о вечном. 우리는 잠깐 보이는 물질 세상에서 살다가 Мы живем в этом видимом, временном мире, 보이지 материальном. 않는 영원한 세상 속에서 살아야 되기 때문에 И поскольку мы должны жить в невидимом, вечном мире потом, 하나님에 대해서 하나님이 생각해 보라고 한 и 거예요. поэтому Бог приглашает подумать 그리고 우리에게 영혼을 주시고 и дал нам духа, душу 사람에게 дал, 영원을 사모하는 마음을 주신 겁니다. и дал такое желание, чтобы человек стремился всегда к вечности. 전도서 3장에 그렇게 기록이 되어 В 있습니다. Екклесиасте 3 главе так написано. 하나님이 모든 것을 아름답게 지으셨는데 Вот Бог все сотворил прекрасным, да? 사람에게는 영원을 사모하는 마음을 주셨느니라. И вот человеку еще дал вот это сердце, желание стремиться к вечности. 여러분 얼마만큼 살고 싶으세요? Вот вы сколько лет хотите прожить? 얼마만큼 살고 Сколько 싶으세요? лет вы бы хотели прожить? на этой 모세는 земле? 70년, 강하면 80년. Вот ведь Моисей говорит, что не лет наших 70, а при большей крепости 80. 요즘은 의학이 발달해가지고 70은 노인 축에도 들어가지 않습니다. Ну, сейчас медицина так развита, уже столько долгожителей уже до 70 уже не считаются 100세 пожилыми. 인생이라고 요즘 그렇게 말해. Сейчас 100세까지 говорят, что это 사는데 время столетних людей сейчас. 그런데도요. Но даже несмотря на 100살 되면 это, 죽고 싶을까요? вот когда человеку 100 лет исполнится, он захочет умирать? 할 수만 있으면 더 살고 Не, по 싶을걸요? возможности он хочет еще прожить на этой земле, да? 막 어떤 할머니 자매님이 빨리 죽고 싶다고 해서요. От того, что одна женщина или бабушка скажет, я хочу же умереть поскорее. 할머니 기도합시다. И когда говоришь той же бабушке, давайте, бабушка, 하나님 помолимся. 아버지 이 할머니를 빨리 돌아가게 Отец 하셔서 하나님께로 Небесный. 데려가 주시옵소서. Помоги этой бабушке, чтобы она быстрее умерла, и забери ее к себе. 그 할머니 목사한테 삐쳐가지고 И эта 다시는 목사 안 만나려 бабушка 그럴걸요. так обидится на этого пастора, не захочет больше встретиться с ним. 빨리 죽고 싶다고 해서 빨리 죽게 해달라고 기도했는데 Но я сама же выразила желание быстро умереть, и вот как раз пастор помолился за это. 사형 당하러 처형 받으러 가는 사형수도요. Вот даже вот смертник, да, который приговорен к смертной казни, он идет на этот сейчас. 오늘처럼 비가 많이 왔어요. 현장으로 가는 И вот 길에. представим, что идет на место казни, но 물이 한쪽에 но 이렇게 дождь, 고여 да, 있습니다. сегодня шел дождь, там шел дождь, как сегодня, и там лужа образовалась 그 по пути 사형수가 его. 그 물을 И вот 밟고 это- 갈까요? 피해 갈까요? И этот смертник, он просто пойдет по этой луже, да, или все же обойдет, идя на смертную казнь.
피해갑니다. Нет, он избежит эту 직접간을 лужу. 사용할 수 없어요. 실제로. Но реально не находят таких смертников, которые прям пошли бы по луже. 죽으러 가는 그 순간에도 살고 싶은 거거든요. И даже в тот момент, когда идет умирать, он все равно хочет жить. 여러분 한 500년쯤 살면 만족하시겠습니까? Вот если бы вам дано было 500 лет прожить, вы были бы довольны? 아니면은 아담처럼 930살쯤 살면 Либо 되겠습니까? хватит вам 930 лет, как Адам прожил на этой 그래도 земле? 만족 없어요. Нет, все равно человек не будет доволен. 영원히 살고 싶어요. 안 죽고 Он 싶다고요. хочет жить вечно, он не хочет умирать. 아니 태어나서 죽는 것이 진리인데 Но 법칙인데 если такой принцип есть, да, это истина, человек, время рождаться, время умирать. 왜 안 죽고 싶은 А 거예요? чего же у него нет желания умереть? 이것이 문제입니다. В этом вопрос. 왜 안 죽고 싶으죠? Почему не хочет умирать? 사람에게는 Ведь у человека 안 죽는 무엇인가가 있는 거예요. что-то есть, да, которое не умирает. 그게 뭘까요? Что это? 하나님 형상을 닮아서 Это 창조된 создано 영혼입니다. по 영혼. образу Божьему, он душа его. 영혼이 있기 때문에 그러는 거예요. Имеет душу, вот поэтому он не хочет 그리고 умирать. 인생은 영혼의 문제라는 걸 아셔야 됩니다. И поэтому мы должны знать, что наша жизнь, она связана с вопросом 물론 육체의 души. 문제가 있지만 Конечно, связана и с нашей плотью, 이건 덜 중요한 문제. но это второстепенный 정말 вопрос. 중요한 거는요. Действительно важный вопрос. 영혼의 문제인데 Это вопрос души нашей. 사람들이 이것은 생각 안 하고 А люди об этом не хотят думать. 육체로 이 세상에서 어떻게 하면 잘 살까 여기에 Как 묻혀가지고 бы, 있는 то 거예요. есть держатся только за то, чтобы как бы душа твоя хорошо прожила в этом мире. 그리고 죽음을 만나면 어떻게 되는 А 거예요? потом, когда встретится со смертью, что будет с ним? 영원히 비참한 운명에 떨어지는 Все, он 겁니다. просто попадает в вечную такую несчастную 여러분, судьбу. 인생이 행복을 위해서 태어났다고 생각하십니까? Неужели вы думаете, что мы рождаемся в этот мир для счастья? 아닙니다. Нет. 인생은 고난을 위해서 났다고 성경은 Библия 말합니다. говорит, что мы рождаемся на страдания. 하나님께서 고난을 허락하셔요, 인생들에게. То есть в любой человеческой жизни Бог допускает страдания какие-то. 수고와 슬픔을 허락하셔요. Бог допускает труд, 왜 печаль. 그럴까요? Почему Он 왜 하나님은 допускает? 우리를 압박하시는 거죠? 왜 힘들게 하는 거죠? Почему Бог давит, дает нам трудности такие? 고통이 없는 세상을 바라보도록 하기 위한 방법입니다. Это своеобразный способ, чтобы из-за этого человек искал чего-то такого невидимого, где нет страданий. 인생에 고통이 없으면 Если у человека не будет страданий, каких-то трудностей, 고통 да, 없는 세상을 사모하지 않아요, тогда 사람들은. человек не будет стремиться к тому миру, да, где 세상에 주저앉아서 살기 때문에 нет страданий. Он будет цепляться за этот мир, держаться. 인생 자체가 고난과 고통인 거예요. И для этого человека жизнь, да, вообще, на самом деле, это трудности и страдания. 대학 가는데 공부하는 거 아이고 힘들다. Ой, как тяжело готовиться к экзамену для поступления в ВУЗ. 고생해보지도 않고 Человек даже не 앞으로 해야 될 не 고생이 얼마나 많은데 На самом деле, он же не потрудился как следует, да еще сколько ему предстоит пострадать в этом 그건 мире. 고생에 들어가지도 않아요. 그런 Нет, 거는 вот такие вот подготовки к экзамену даже не входят в страдания. 너무 우리가 고통스러워서 주저앉을까봐 Но как бы человек, да из-за страданий, чрезмерно как бы вообще не 하나님이 сдался. 인생 중간에 기쁨을 조금씩 넣어주신 거예요. И поэтому 기쁨을. Бог иногда допускает в нашей жизни иногда радостные моменты. 결혼의 기쁨, Это когда ты вступаешь в брак, 사랑의 радость, 기쁨, радость любви, 자녀를 보고 기뻐하는 거. радуешься, когда смотришь на детей. 너무 지치지 않도록 힘 주시려고 그거는 인생의 중간에 조금씩 넣어준 거예요. И чтобы ты совсем не устал от такой тяжелой жизни, Бог немножко допускает эти радостные 사실 моменты. 인생은 굉장히 Хотя фактически 힘든 겁니다. наша жизнь человеческая очень сложная. 쉽게 사는 인생은 아무도 없어요. Ни у кого нет такой легкой жизни. 그건 да? 하나님이 정하신 거고 허락하신 Это 겁니다. Бог все определил, Он все допустил. 하나님하고 하늘로 향해서 고개를 들고 부르도록 하기 위한 Чтобы человек 거거든요. взывал, говорил Господь, и поднимает голову и смотрит на небеса. 사람은 죽고 끝나는 인생이 아니기 때문에 그렇게 하신 거예요. И все Бог сделал так, потому что жизнь смертью не заканчивается. 사는 것이 힘듭니다. Тяжело жить в этом мире. 힘들게 하셨기 때문에 힘든 게 당연한 거지. 그게 세운 건 아니에요. Это ведь естественно как раз, нет ничего нового. Это Бог так допустил. 원래 чтобы мы жили. 인생은 힘든 거야라고 생각하고 살면은요, 생각을 바꾸면 조금 나아져요. Вы знаете, если у вас будет четкая установка, да, что жизнь такова, что я должен пройти через трудности, тогда легко вы сможете 죽고 преодолеть. 끝나는 것이라면 비참하지만
Если бы смертью все заканчивалось, то да, это несчастье. 죽음 건너가서 영원한 세상이 있고 나에게 소망이 있다고 생각한다면 Но как подумать, что после смерти ожидает тебе вечность, да, 인생의 бессмертие. 힘든 것들은 얼마든지 뛰어넘어갈 수 Поэтому 있어요. вот эти жизненные неурядицы, трудности, сколько угодно мы можем преодолеть. 성경은 사람이 하나님 형상대로 지음을 받았다고 말합니다. Если Библия говорит о том, что человек создан по образу Божьему, 그리고 살아있는 영혼이라고 얘기를 합니다. еще душа живая теперь 그래서 у него. 우리는 보이지 않는 이 영혼과 영원의 문제를 생각해 보려고 하는 거예요. 이 4일 И 동안에. поэтому в эти 4 дня мы хотим подумать о невидимом, о душе нашей. 제가 아무리 설명해도요. Как бы я ни объяснял, 잘 이해 안 될 수도 있고 бывает что-то непонятно будет 마음에 안 все, 닿을 수도 있어요. что-то вас не будет трогать. 안 보이는 것을 누가 봤길래 Невидимый, кто видел, что нужно? 저도 안 봤어요. Ведь я тоже не видел. 성경에 있는 것들을 찾아서 여러분에게 대신 말할 뿐입니다. Просто то, что есть в Библии, я говорю вам и все, 왜 하나님이 передаю. 말씀하시고 기록해 두셨기 때문에. Почему? Потому что Бог так сказал и написал. 그래서 우리의 돌아보는 것은 보이는 것이 아닙니다. И поэтому мы смотрим не на видимое, но на 보이지 않는 것에 대해서 생각하는 거예요. невидимое. Мы думаем о невидимом. 그런데 이것을 설명하는 방법이 Но вот способ пояснения всего этого, 보이는 세상에 보이는 몸을 가지고 살고 있기 때문에 да, поскольку мы живем в этом видимом мире, имеем видимое тело, 보이는 것들을 통해서 и 하나님이 설명하시는 поэтому 거예요. Бог объясняет через видимое о невидимом. 사람 수준으로 낮추신 겁니다. То есть опускается до человеческого уровня. 요한복음 3장입니다. Евангелие от Иоанна, 3 глава. Евангелие от Иоанна, 3장 12절입니다. 3 глава, 12 стих, страница 102, 102 страница, 3 глава, 12 стих. Читаем. «Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить вам о небесном?» 여기 보면은 Вот здесь 내가 смотрите. 땅의 일을 말하여도 너희가 믿지 아니하거든. «Если я сказал вам о земном, и вы не верите, 하늘 일을 말하면 어떻게 а 믿겠느냐? как поверите, если буду говорить вам о небесном?» 예수님이 말씀하시는 방법은 То есть у Иисуса есть свой способ. 땅의 일을 통해서 하늘의 일을 말씀하시는 겁니다. На основе земного он говорит о небесном. 그래서 보이는 것을 통해서 설명하기 때문에 И поскольку объясняет через видимое, 성경은 처음부터 보이는 문제를 말하고 있습니다. и поэтому Библия с самого начала затрагивает вопросы видимого. 이렇게 생각하시면 돼요. Давайте вот так вот думать. 성경에는 하나님이 창조하신 사실이 기록이 돼 있어요. То есть в Библии описывается факт, как Бог сотворил этот мир, 그래서 이 세상도 창조하시고 사람도 да, 창조하셨다. о его сотворении, которое касается сотворения этого мира и человека. 그리고 창조하시고 내버려 두신 것이 아니고 И сотворив, он не просто оставил их, 시간과 공간 속에서 하나님이 다스리셔요. то есть во времени и пространстве Бог правит, господствует. 즉 이걸 역사라고 하는 겁니다. И здесь мы говорим об истории. 그 성경에는 하나님이 다스리시는 역사적인 사실이 기록이 돼 있어요. И в Библии написаны исторические факты, которые говорят о том, как Бог правил. 여러분 창조하신 사실하고 역사적인 사실 확인 가능하겠지요? Мы же это можем проверить, да, если взять вот эти факты о сотворении и исторические факты. Это все можно проверить. 즉 땅의 일을 말하신 거예요. 땅의 То 일을. есть он говорит о земных вещах. 그래서 하나님이 계시다는 것을 믿도록 도와주시고 То есть Бог помогает через это, да, чтобы мы поверили, что Бог есть. 이 모든 것들은 보이지 않는 영적인 사실을 말하기 위한 겁니다. И все это 과정입니다. направлено на то, чтобы в конце концов говорить о вечном, о невидимом через это. Это 그래서 процесс. 영적인 사실을 마지막으로 말씀하시는 И 거예요. в итоге он говорит о духовных фактах. 영적인 사실 다른 말로 하면 Другими словами, духовный факт, 하나님이 어떻게 거룩하신 분인지, насколько Бог свят, 사람이 어떻게 타락한 죄인인지, насколько человек вот это падшее существо, 이 грешный. 죄인에게 하나님께서 죄 사함을 어떻게 베푸셨는지 И как Господь Бог, да, решил простить вот грехи вот этого 그 사실을 성경이 человека. 기록하고 있는 Об 겁니다. этих фактах ведь говорится в Библии. 그 사실을 믿을 때에 И когда человек уверует в этот факт, 영원한 생명을 선물로 주신다고 성경은 он 말하고 получит 있습니다. дар, жизнь вечную, об этом говорит Библия. 자, 그래서 우리가 이제 성경 처음부터 И 살펴봅시다. поэтому давайте с самого начала рассмотрим Библию. 근데 오늘은 이제 시간이 많지 않으니까 Но сегодня уже мало 몇 времени. 가지만 잠깐 살펴볼게요. Кратко мы рассмотрим несколько фактов лишь. 자, 창세기 1장 1절입니다. Бытие 1 глава, 1 стих. Читаем 1 стих. 1장 1절입니다. «Вначале сотворил Бог небо и землю». 자,
태초에 하나님이 천지를 창조하셨다. Вначале сотворил Бог небо и землю. 이거는 물질 세계를 창조하신 것을 선포하신 겁니다. То есть Бог провозглашает, что Он сотворил материальный мир. 태초에 하나님이 천지를 창조하신 것에 동의하느냐 이렇게 적은 게 아니죠. Тут же не написано, да, вначале Бог сотворил небо и землю. Вы согласны с этим? 태초에 하나님이 천지를 창조하셨을까 하고 적어져 있지 않죠. И не написано ведь, да? Как вы думаете, сотворил ли Бог вначале небо и землю? 하나님이 천지를 창조했다고 얘기를 하는 Нет, 거예요. тут провозглашается, что Бог вначале 이 사실에 сотворил. 대해서 하나님은 사람의 동의를 구하지 않습니다. Вот насчет этого факта Бог не ищет у человека согласия его. 하나님은 선포하십니다. То есть Бог провозглашает здесь 이것이 просто. 사람들이 첫 번째 알아야 될 필수적인 진리입니다. Это просто необходимая истина, которую человек прежде всего должен знать. 자, 태초에 누가 계셨다고요? А вот вначале кто был? 하나님이 계신다. Бог был. 이게 사람이 알아야 되는 첫 번째 지식입니다. Первое знание, которым должен знать человек. 하나님이 계시는데 Вот есть Бог, 이 하나님이 모든 존재의 근원이시다. и Бог является основой всего существования. 즉 창조주이시다 그 말이에요. То есть Он Творец, Создатель. 정말로 하나님이 창조하셨을까? А действительно ли Бог сотворил? 우리는 학교에서부터 다르게 배웁니다. По-другому-то нас учат в школе, да? 우연히 저절로 인간은 Случайно, 이 само 세상에 던져진 собой. 존재. То есть вот все этот мир появился. 우리는 학교에서부터 진화론에 붙들려 있어요. То есть в школе уже, да, уже учеников учат. Чему? Теория эволюции. 과연 그것이 사실일까? Но на самом деле правда это. 처음부터 거짓말입니다. С самого начала ведь там обманывают. 이것 뭐 학문적으로 생각하는 것도 중요하지만요. Ну, важно, конечно, с точки зрения науки об этом поразмыслить. 상식적으로 생각해봐요. Но если давайте элементарно вот просто подумаем. 물리에서 엔트로피의 법칙이 있습니다. Вот 엔트로피. теория энтропии есть, да, в этой физике. 무질서가 점점 커져가는 거예요. Вот 무질서가 когда 시간이 вот 지나가면. беспорядок, хаос, да, становится все больше и больше в этом мире, все хуже становится. 다른 말로 하면 열역학 제1법칙입니다. Другими словами, это первый принцип теории термодинамики. Right? 이거는 작권이거든요. То есть это закон. 여러분 과학에서 작권과 Вот науки, 이론, 시오리아는 다른 거예요. вот закон и теория, да, они отличаются. 작권은 진리입니다. Закон – это истина. 근데 те오리아는요. А вот теория 가설이에요, 가설. это просто 아직 증명되지 않은 거예요. гипотеза, да, пока что еще она не 그래서 доказана. 진화론은요. И поэтому эволюция, вот теория теория예요. эволюции, это 진리가 아니에요. теория, да, уже само собой говорит, там нет 근데 истины. 열역학 제2법칙은요. А вот второй принцип теории термодинамики, 엔트로피의 법칙입니다. 이게. это уже закон энтропии. 이건 진리입니다. Это уже истина. 제가 설명드릴게요. Я вам объясню. 자, 제가 Вот я 시간이 지나면 со временем, 나이가 들어야 되지요. я должен уже достичь возраста, да? 그죠? 나이가 더 Да. 많이 들면은요. А когда человек достигает большего возраста, 말하는 것도 힘들고 ему уже тяжело говорить, 걷는 것도 힘들고 тяжело ходить уже, 활동을 제대로 못 하겠지요. он не может уже как следует действовать. 젊을 때는요. А когда был молодым, 모든 것이 질서가 있었어요. во всем был порядок 손은 свой. 손의 역할을 했고 Руки выполняли роль 눈은 рук, 눈의 역할을 했던 거예요. глаза свою роль исполняли. 나이가 드니까 А когда уже в возрасте, 손도 마음대로 안 то уже, 움직여져요. уже рука, как хочешь, не движется. 질서가 무너진 거예요. То есть, получается, нарушается 이건 порядок. 법칙입니다. Это закон. 자, 물질이 И вот материальное. 시간이 지나면 Проходит время, 점점 낡아지고 부서지는 것이 맞죠. постепенно стареет, вешает, а потом все ломается. Да, это правда. 근데 ведь? 진화론은 А вот эволюция 시간이 지나면 더 좋아진다는 거예요. говорит о том, что со временем становится все лучше и лучше, достигается лучше. 틀린 겁니다. Это же неправильно. 자연 법칙과 맞지가 않아요. То есть не совпадает с законом природы. 그래서 성경은 Поэтому, 진화론이 틀렸다고 말하고 и 있습니다. поэтому Библия говорит, что неправильно эта теория эволюции. 진화론이 틀렸기 때문에 창조론이 맞다고 저는 말하고 있는 게 아닙니다. Я не говорю о том, что вот, поскольку теория эволюции неправильна, а вот теория сотворения этого мира верна. 진화론이 틀렸다고 하고 То есть, когда вот теория эволюции неправильна, 그러면 창조론은 옳은 것인가 생각해 볼 필요가 тогда 있어요. давайте вот подумаем, а вот теория сотворения, она верна? 사람들이 성경을 보고 하는
그 많은 질문 중에서 Вот когда люди читают Библию, да, потом задают множество вопросов, 진화론에서는 뭐 20억 년, 뭐 50억 년 이렇게 얘기하거든요. вот по теории эволюции, 사람의 인간 역사를 вот говорят об истории, что история начиналась еще, вот, допустим, 3 миллиарда лет назад, еще там сколько-то лет. 그래서 성경을 보면 많은 사람에게 연대가 걸림이 딱 되는 거예요. И когда читают люди Библию, да, вот люди почему-то уже спотыкаются насчет этого эпохи. 아담부터 지금까지 От Адама до сегодняшнего дня 사람의 역사가 6,000년 정도 보통 그렇게 말해요. обычно говорят, что история человечества, да, она длилась всего 6 тысяч лет. 길어야 10,000년 정도. Ну, максимум 10 тысяч лет. 그런데 진화론은요. А вот теория эволюции, она сколько? 수십억 년을 얘기하는 거예요. Она затрагивает несколько миллиардов лет. 자, 이 문제를 어떻게 이해를 해야 되죠? Вот как понять, решить эту проблему? 연대를 측정하는 여러 가지 방법들이 정확하지 않다는 것도 사실이지만 Ну, это верно, да, когда вот на основе вот этих вот эпох, времени, да, неправильно рассуждают, они четкого там 진화론을 нет. 주장하려면 Но чтобы настаивать на теории эволюции, 근본적으로 시간이 많을수록 좋은 거예요. вот нужно, чтобы в основе своей было много-много времени дано. 그래서 어떤 화석이 발견되면 И вот, допустим, если какую-то окаменелость обнаружат, 요거는 몇십억 년 하고 딱 정해놓은 거예요. 미리 они 전부 다. сразу определяют, да, что это там несколько миллиардов лет там. 그래서 뭐 하나 발견되면 거기다 맞추는 거예요. И что-то обнаруживает, да, они приспосабливают к этому. 탄소 동위 원소로 연대 측정하는 것도 마찬가지예요. И когда там на составе есть это, углерода, кислорода, водорода, что-то говорят, тоже 그것도 настаивают. 1000년이 지나가는 것은 정확하게 측정이 불가능합니다. Но на самом деле, когда 1000 лет проходит, да, четко вот это все измерить, удельный вес, наверное, это неправильно. 자, 그런데요, неверно. 그렇게 성경이 정확하게 말하고 있지는 않지만 Библия, да, конечно, не будет четко говорить обо всем этом. 연대의 문제는 걸림이 될 수가 없어요. Но не надо нам спотыкаться насчет вот возраста или 하나님이 времени. 창세기 1장에 6일 동안에 이 세상을 창조했다고 말했습니다. Если Библия говорит о том, что Бог в течение 6 дней сотворил этот мир, 저녁이 되고 아침이 되니 첫째 날이더라. и был вечер, и было утро, день один. 그 정말로 6일 동안 창조한 거예요. Действительно, Бог в течение 6 дней 자, сотворил. 그런데 첫째 날이 언제 시작해요? А вот когда начинался первый 창세기 1장 день? 찾았으니까 한번 봐보세요. Но поскольку нашли мы первую главу, найдем. 어디서부터가 첫째 날입니까? Где идет упоминание о днем о первом дне? Или день один? 그렇게 멀리 가셨어요. Что-то так далеко ушли, да? 힌트. Подсказка. 하나님이 가라사대. И сказал Бог. 항상 날을 시작할 때 하나님이 가라사대 하고 시작합니다. То есть, когда что-то начинается с этих слов, да, и сказал Бог. 자, 3절에 보면은 И в 3 стихе, 하나님이 가라사대 빛이 있으라. и сказал Бог, да будет свет. 그리고 И 5절에 в 보면은 5 уже стихе, 저녁이 되고 아침이 되니 이는 첫째 날이라. и был вечер, и было утро, день один. 둘째 날 А второй день, 6절 6 стих, 하나님이 가라사대. опять, и сказал Бог. 이렇게 돼 있죠. Вот так, да, 그 다음에 написано. 하나님이 가라사대가 9절이에요. Потом, и сказал Бог, мы встречаемся в 9 стихе. 하나님이 가라사대 이렇게 돼 있죠. И сказал Бог написано. 그러니까 Поэтому, 하루를 시작할 때 첫 번째로 하나님이 가라사대 이렇게 말을 하고 있는 и 거잖아요. поэтому, когда каждый раз день начинается со слов «и сказал Бог». 그래서 역사의 시작은 3절부터예요. И поэтому история начинается с 3 стиха, начало 여기서부터가 истории. 이것이 한 6,000년가량 된다 그 말이에요. Вот отсюда как раз 6000 лет берется. 그러면 요즘 진화론자들이 말하는 수십억 년을 어떻게 이해를 해야 돼요? Ну теперь как нам понимать, да, вот приверженцев теории эволюции, когда они 여기- несколько десятков миллиардов лет берут? 2절 보시면 Во 2 стихе 하나님이 천지를 창조하셨다 1절에 그렇게 돼 в 있고 первом написано, что вначале Бог сотворил небо и землю, 2절은요. и 2 같이 стих, 읽어봅시다. читаем 2 стих вместе. «Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною, и Дух Божий носился над водою». 여기 1절과 2절은요. 첫째 날에 들어가지 않는 거예요. То есть получается 1 и 2 стих, они не входят в первый день первый. 그러니까 여기
1절과 2절의 시간이 얼마만큼인지 성경이 밝히고 있지는 않기 И 때문에 поскольку Библия четко не говорит, какое временное пространство охватывает 1-2 стихи, 3절부터는 한 6,000년 정도가 되는데 а вот с 3 стиха, да, уже 6000 лет 근데 берется. 1, 2절의 시간이 얼마만큼인지 우리가 모른단 말이에요. Поэтому мы не знаем, сколько времени вот это все охватывает, 그러니까 1 и 2 연대가 стихи. 길다고 해도 되고 짧다고 해도 되고 우리는 정확하게 몰라요. И поэтому мы можем говорить, ну непонятно, вот это время, насколько оно коротким было, насколько длинным, четко человек не знает. 그래서 이렇게 이해를 하면 아무 문제가 안 되는 거예요. То есть, если вот так понимать, проблем не будет. 그래서 연대에 대한 문제를요 깊이 고민할 필요가 없는 И 거예요. поэтому о летах, о годах не надо сильно 2절, мучиться. 2절에 이 시간이 얼마만큼 되는지 알 수 없기 때문에 아무도 정확하게 말을 못하는 거예요. Поскольку 1-2 стих мы не знаем, да, сколько времени все это ушло на все это, мы не 그래서 знаем. 인간의 연대라는 것은 길 수도 있고 짧을 수도 있는 겁니다. Поэтому человеческая вот эта вот оценка времени или лет, или годов, она может быть и короткой, и длинной. 자, 그다음에 성경에 그 하나님의 말씀 하나만 찾아봅시다. Давайте еще одно Божье слово найдем. 히브리서 3장 4절. К евреям послание, да? 히브리서 Послание 3장 4절 보시면 к евреям, 3 глава, 4 стих. Послание к евреям, глава 3, стих 4, страница 264. 4 стих. «Ибо всякий дом устрояется кем-либо, а устроивший все есть Бог». 집마다 지은이가 있지요. Ибо всякий дом устрояется кем-либо. 존재하는 것은 반드시 존재하게 하는 Если существует что-то, непременно 뭐 존재가 있기 마련이잖아요. должен 그죠? быть автор этого, да? 자, 그런 걸 떠나서 Хорошо, если отойти от этого, 참새가 집을 짓는 거, вот то, что воробей строит себе 까마귀가 домик, 집을 짓는 거 보세요. гнездо, посмотрите, вот как ворона устраивает свое гнездо. 지금도 그렇고 И сейчас, так, 100년 전에도 그렇고 и 100 лет также она строила, 1000년 전에도 그렇고 и 1000 лет назад. 까마귀는 늘 똑같은 집만 짓지요. То есть, ведь вороны, они точно такое же гнездо ведь строят. 이게 사실입니다. Это ведь правда. 자, 그런데 사람이 집을 지을 때는요. А вот когда человек уже дом строит, 온갖 종류의 집이 있죠. всякие формы 그죠? бывают домов, да? 왜 그럴까요? Разные дома. 좀 Почему? 이상하잖아요. Немножко странно, разве не так? 동물들은 Вот животные, да? 예외 없이 Без исключения. 1000년 전이나 100년 전이나 지금이나 예외 없이 똑같은 집을 Что 지어요. 1000 лет, 100 лет и сейчас они точно такие же себе гнезда или дома устраивают. 그런데 사람은 그렇지 않아요. Гнезда. А вот человек отличается 완전히 다르죠. совершенно по-другому, да? 새로운 Отличается. 형태의 집이 계속해서 만들어져요. То есть без конца какие-то новые формы домов появляются. 그 원인을 어디에서 찾아야 И 될까요? где мы должны найти причину всего этого? 자, 하나님이 자기 형상대로 사람을 만들었다. 창세기 1장 27절에 그렇게 돼 있단 Вот 말이에요. как в 1 главе Бытия, 27 стихе, что Бог по своему образу сотворил человека. 사람은 창조주 하나님을 닮은 성품이 있다는 얘기죠. То есть у человека есть вот эти качества, да, которые похожи на образ Божий. 창세기 1장에 하나님이 종류대로 모든 것을 만들었잖아요. Вот в 1 главе Бытия, да, Бог все творил по родам, по родам. 식물을 종류대로, 동물을 종류대로 다 Растения, 만들었잖아요. животные, все по родам их сотворил, да? 하나님은 창조하시는 하나님이에요. То есть Бог тот, который творит, созидает. 그러면 하나님을 닮은 사람은요? Хорошо, а человек, похожий на Бога, 만드는 사람이에요. 계속해서 만들어가는 사람이에요. это человек, который все время устрояет что-то. 하나님의 созидает. 하나님의 창조는 А вот Божье творение 무에서 유로, 엑스 니힐로입니다. из нуля во что-то, материальное 그런데 что-то. 사람의 창조는요. А вот творение человека было, то есть человеческое 있는 творение, 것에서부터 새롭게 만들어내는 거예요. из существующего что-то новое творит человек. 그래서 하나님이 창조주이시기 때문에 Поскольку Бог творец, создатель, 사람은 무언가를 끊임없이 만들어내는 존재이라고 이렇게 이해를 해야만 설명이 되는 и 겁니다. поэтому мы можем понять только тогда, когда будем считать, что человек тот, который все время что-то созидает также. 그래서 하나님은 창조주이십니다. Итак, Бог творец, создатель. 존재하는 모든 것은 지은이가 있는 거예요. И поэтому всякий дом устрояется кем-то. 우리는 이 세상을 어떻게 이해합니까? А мы как понимаем насчет этого мира? 자, 성경은 놀라운 진술을 하고 Вот 있습니다. Библия дает
просто удивительное изложение. 우리가 보고 있는 히브리 성경은요. Вот то послание к евреям, которое мы читали, 지금부터 약 2000년 전에 기록된 거예요. было написано где-то 2000 лет назад. 사도 바울입니다. Апостол Павел, автор. 2000년 전 한번 생각해 보세요. Давайте представим вот это время, 2000 лет назад. 그런데 여기 3절, 11장 3절 보시면 Ну, 히브리서 11장 ну вот в 3절 11 главе к евреям, 3 стихе, если посмотреть, да? Нашли? 11 глава, 3 стих. «Верою познаем, что веки устроены Словом Божиим, так что из невидимого произошло видимое». 하나님의 말씀으로 모든 세계가 지어졌는데 Что Словом Божьим устроены 그 다음에 веки. 진술이 А 놀랍습니다. потом удивительно дальше идет изложение. 보이는 것은 나타난 것으로 말미암아 된 것이 아니다. Так что из невидимого произошло видимое. 우리가 보고 있는 이러한 것들은 Вот то, что мы видим, все эти вещи, 얼른 보면 나무로 된 것 같은데 на первый взгляд, вроде бы из дерева, 2000년 전에 а 2000 лет назад 보이지 않는 것으로 만들었다는 거예요. написано, что из невидимого они все 보이지 않는 게 произошло. 뭐예요? А что невидимое? Невидимое что это? 분자, Это молекулы, 원자, атомы, 이런 건 보이지 않는 нейтроны. 것들이거든요. Это же все невидимые 이런 вещества. 것들이 물질의 구성 단위가 되는데 То есть вот они составляют что-то материальное, вот 그런 эти 것들이 все. 이런 것들을 형성하고 있고 Вот они как раз формируют вот это вот всякое материальное, 이런 물질을 가지고 만드는 거잖아요. и на основе уже материального изготавливают предметы. 바울은 어떻게 알았을까요? А как же Павел об этом знал? 안 보이는 것으로 보이는 것을 만든다. Что из невидимого произошло видимое. 창조주 하나님께로부터 들은 거예요. То есть он слышал это от Творца, 모든 Создателя 성경은 Бога. 하나님의 감동으로 된 것으로 Потому что все Писание Богодухновенно. 하나님께 받아서 적었다고 되어 То есть 있거든요. означает, что они принимали от Бога и записывали. 이게 사실이에요. И это правда, 2000년 поэтому 전부터 하나님은 이렇게 말씀하신 거예요. то, что 2000 лет назад это Бог говорил уже. 사람은 진화된 것이 아닙니다. Поэтому человек не произошел от теории эволюции, 우리 от 시대는 эволюции. 과학이 발달해 То 가지고 в наше-то время уже наука так 이런 развита. 것들을 쉽게 짐작을 할 수가 И 있어요. можем уже легко можем уже догадаться. 집마다 지은이가 있다. Каждый дом устрояется 만물을 кем-то, 지으신 이는 하나님이다. что все устроил Бог на 자, этой 사람 земле. 하나님이 만들었다고 성경은 말합니다. Библия говорит, что человек создан Богом. 아니면은 여러분 어때요? 우연히 Либо вы 진화의 과정을 거쳐서 사람이 탄생했을까요? считаете ли вы, что человек появляется, да, пройдя через несколько этапов 한번 эволюции? 생각해 봅시다. Давайте подумаем. 어떻게 배웠습니까? Вот как вас учили в школе? 저도 그렇고 여러분도 그렇고 Ну, меня и вас также учили. 진화론의 기초 위에서 모든 것을 배웠어요. То мы учились всему на основе вот этой эволюции, да, теории 그런데 эволюции. 우리 시대의 진화론의 그 이론들이 다 Но 과학적이지 않은 걸로 입증돼 있거든요. Что в наше время уже доказано, что вот эти теории эволюции, они не являются научными. 제가 한 가지만 이야기할게요. Только об одном я расскажу вам сейчас. 여러분 게놈 지도 아시죠? 게놈 Вот вы 지도. знаете, да, теорию генома, да? 사람- Или, геномная карта есть. 사람의 세포 속에는 То есть речь идет о ДНК, о клетках человека. DNA가 있어요. Вот клетки есть ДНК, гены. 몇 개나 있는 줄 아세요? А сколько этих ген? 이것이 네 개의 DNA가. 물질로 네 개의 물질로 이루어져 있어요. Вот гены, они состоят из 4 материальных составляющих. 아데닌, 구아닌, Аденин, гуанин, 티민, 치토신 тимин, цитосин. 이 네 가지로 구성이 돼 Вот 있는데 из 4 요 네 составляющих. 개가 한 인간에게 몇 개가 들어 있는 줄 И как вы 아세요? думаете, вот эти 4 составляющие в одном человеке, сколько их всего? 30억 쌍이 있어요. 30억 Это 쌍. 3 миллиарда. 30억 개의 순서가 어떻게 되느냐에 따라서 И в зависимости от того, как вот эти 3 миллиарда, они расположены в каком порядке, 사람의 성품이라든가 모든 것이 оказывается, 달라지는 거예요. вот тем самым формируется человек, вот этот характер человека, нрав его, поэтому все разные. 게놈이라든가 Любой геном. DNA라는 말은 뭐예요? Вот ДНК что означает? Это 사람의 설계도예요. 설계도. это на самом деле, это как бы макет человека, да? 일종의 뿔랑 같은 거예요. Это как план, вот схема. 그것이 어떻게 순서대로 배열이 되어 있느냐에 따라서 И 어떤 тоже- 사람이 되는 거예요. И тоже в зависимости от того, насколько, как они расположены, распределены, да, и так формируется человек. 이건 상식입니다. Но это элементарное знание 근데 просто. 이거는
설계도가 있다는 것은 무슨 말이에요? И когда говорится, что во всем этом есть свой дизайнер, есть, о чем идет речь? 설계자가 있다는 Что 얘기예요. есть вот этот дизайнер этого дизайна. 이 да? 건물이 있다는 것은 То есть то, что существует, это 이 здание, 건물에 설계도가 있다는 то 얘기거든요. же самое есть проект этого здания. 그래서 이런 것들을 통해서 사람이 저절로 되지 마켓. 않았다는 것이 완전히 밝혀져 И 있어요. поэтому через это уже четко уже все знают, что человек сам собой не появился. 그래서 이 네 개의 성물질이 이것- 어떻게 조합을 이루고 있느냐, 순서대로 조합됐느냐에 따라서 완전히 사람이 각기 다른 사람이 В 되는 겁니다. зависимости от того, вот как эти 4 составляющие, да, как они расположены, в какой гармонии находятся, от этого будет зависеть человеческая личность, какой он. Мы разные. 20세기 말부터 21세기까지 이런 연구가 풍성하게 드러나 С 있습니다. конца 20 века и начала 21 века вот такие исследования уже полностью уже все опубликованы. 미토콘드리아 2부라는 말이 있어요. 과학에서 미토콘드리아 2부. 하와. Вот есть такая вот евамитохондрия, в науке такой термин. 미토콘드리아에 있는 Y 염색체를 따라가다가 보면은 Вот когда митохондрия, да, мы смотрим на митохондрии, смотрим со стороны вот этих хромосом, 한 여자가 나오는 거예요. тогда 결국은 в итоге мы приходим к выводу, что была родоначальница Ева, одна женщина. 그런 연구들이 아주 풍성하게 쏟아져 나왔습니다. То есть 우리 вот таких 시대에. исследований в наше время уже очень полно в изобилии. 근데요, 그런 연구 아니더라도 Но даже без этих исследований, 잠깐 눈 감고 한번 생각해 보세요. вот просто на секунду закрыть глаза и подумать. 지금 우리 인구가 얼마나 되죠? Население земного шара сколько сейчас? 한 75억쯤 Ну, 되나요? где-то говорят 7,5 миллиарда. да? 예수님 때는요? А во времена Иисуса сколько было? 예수님 때 한 2억 됐대요. 2억. Ну, что говорят, 200 миллионов 그다음 было. 더 올라가면은요? А если еще дальше идти, туда назад, 계속 올라가면은 если дальше назад идти, 제일 피라미드 위에 누가 있을까요? на самой верхушке пирамиды кто там окажется? 반드시 두 사람이 있어요. Непременно 2 человека должно быть. 반드시 두 사람이 있어야 되는 Непременно 거예요. только 2 должно быть, 그래야만 и тогда только. 지금과 같은 인구 분포가 나타나는 게 Вот 맞거든요. тогда на сегодняшний день вот это 7,5 миллиарда должно быть. 그 사실은 성경의 기록이 맞는 И 거예요. поэтому написано в Библии, это верно все. 아담과 하와라는 사람이 있었고 Были люди, такие люди, как Адам и Ева. 거기로부터 사람들이 쭉 태어나기 Уже 시작한 оттуда уже 거거든요. люди стали размножаться, рождаться дальше. 이것이 사실입니다. Это же правда, факт. 그래서 Поэтому 요즘에는 в наше время 누가 그 저절로 되었다 그러면 되게 무식한 사람 돼버려요. уже человек считает, что он очень такой неуч, который говорит, что все само собой образовалось. 그런데 왜 지금도 그런 이론들이 큰 힘을 얻을까? Но чего же такие теории еще до сих пор имеют свою силу большую? 마치 이런 것과 같아요. Как будто вот на это похоже. 한국 사람이 Вот, допустим, южнокореец 여기서 러시아어를 공부를 해가지고 박사 학위를 받았어요. изучал здесь русский язык и получил степень доктора. 그 한국 가면은요 И когда возвращается домой на родину, 인정 안 해줘요. его не признают этот документ. 인정 안 해줘요. Не признается 왜 этот 그럴까요? документ. Почему? 사실은 더 어렵게 공부했는데 Хотя ведь намного сложнее ему далась учеба здесь. 영국 한국의 교육 체계는 Дело в том, что вот эти образовательные учебников, 대학 4년, значит, система такая в Корее. 4 года в университет дается, 대학교 2년, 대학원 2년, а потом аспирантура 2 года, 그 다음에 박사학위 3년, потом 3 года, чтобы получить степень доктора, 그 끝. и все, конец. 여기 아니죠. 더 많이 하죠. Так, здесь еще больше же ведь 그죠? учится, намного больше. 4년, 2년까지는 학부로 5, 생각. там, потом 2 года еще 그다음에 다음에 аспирантура, 2년, потом 그다음 еще 2 года там кандидатский там и 그렇게 так 더 далее. 많이 어렵게 공부해도 한국에서 안 알아줘요. Вот настолько дольше, да и труднее 인정 안 далась 합니다. учеба, но в Корее уже почему-то не признается эта 그 서류로는 인정. Документы-то признают, 근데 아. 갈 자리가 없어요. но ему негде пристроиться. 왜 그럴까요? Почему так? 간단해요. Очень просто. 미국, 영국에서 배운 사람들이 이미 대학의 자리를 다 잡고 있기 때문에 Дело в том, что те выпускники, которые учились в Америке и в Англии, да, они уже заняли хорошие места в Корее. 그래서 미국풍의 학문이 딱 자리를 잡고 있는 И 거예요. поэтому очень престижно, кто имеет американские 그러니까 дипломы. 러시아풍의 공부는요. А вот дипломы российские, 오라도 даже они правильные,
힘이 없어요. Но почему-то они 왜? не имеют такой силы. 내가 가려고 한 학교 교수들은 전부 다 미국에서 공부했으니까. Почему? Вот туда, куда я хочу поступать, да, преподаватели, они все учились в Америке. 그러면 미국에서 온 사람하고 러시아에서 온 사람 누구 받아줄까요? И поэтому, кого я буду больше ценить? Тот, который учился в Америке, либо в России, да? 미국에서 온 사람 받아요. То есть, кого будут принимать на работу? Конечно, выпускника в Америке учившегося. 러시아하고 한국은 서로 교류한 지가 아주 짧기 때문에 그래요. 짧기 Потому что 때문에. очень у нас вот краткое время, когда и вот это взаимообмен между Россией и 자. Кореей. 진화론이 왜 아직도 큰 힘을 가지고 있느냐? Итак, почему все же теория эволюции имеет еще большую 이미 силу? 생물학에서 자리를 잡고 있는 사람은 진화론을 주장하는 사람들이거든요. Потому что те, которые имеют уже, заняли такое четкое место в области биологии, это те, которые еще следуют этой теории 누가 창조론 эволюции. 주장하면 설 자리가 없어요. А кто хочет 매장당하는 거예요. да, то есть стоять на теории сотворения Богом, да, ему негде пристроиться, да, его могут отодвинуть подальше. 그래서 Поэтому 지금도 여전히 진화론이 큰 힘을 가지고 있는 вот 거예요. поэтому до сих пор вот эта теория эволюции имеет большую силу. 그렇지만 진실은 분명하게 사람들이 알고 있어요. Но тем не менее люди все равно знают четко правильную 적어도 истину. 진화론이 사실이 아니라는 것 정도는 알고 По 있는데 крайней мере знают, что теория эволюции, она не должна иметь место свое, неправильно. 진화론의 더 큰 문제는 뭐냐? Но помимо этого есть большая проблема, как вы 진화론 думаете? 자체가 종교라는 거예요, 하나의. Потому что вот теория эволюции является своеобразной религией. 자, 생각해 보세요. Давайте подумаем. 여러분 인생 어때요? Вот как насчет нашей жизни? 인생의 목적이 무엇인지, 인생이 무엇인지 내가 답은 못할지라도 Вот даже если я не могу дать ответ, да, какова цель моей жизни, вообще что такое моя жизнь, 인생에 어떤 목적이 있다고 여러분 생각하세요? 아무런 목적도 없다고 생각하세요? как вы думаете, считаете ли вы, что в человеческой жизни есть цель какая-то, либо нет этой цели? 어떻게 생각하세요? Как вы считаете? 답은 Цель должна быть. 몰라도 Но пусть мы не знаем ответа, 뭔가 목적은 있다라고 생각을 해요. но мы считаем, что везде, во всем есть 이게 цель 사람들의 своя. 보통 생각이고 그게 사실입니다. Люди об этом думают, так и думают, и это на самом деле правильно, факт. 진화론은 뭐라고 해요? А что же говорит теория эволюции? 진화론을 인생에 그대로 들이대면 Если четко говорить о жизни в свете теории эволюции, 사람은 우연히 이 세상에 던져졌다는 거예요. что человек как бы случайно был брошен в этот мир. 우연히 던져진 인생에 무슨 목적이 있어요? Но если человеческая жизнь вот так случайно брошена в этот мир, какая может быть цель 목적 у 없는 нее? 인간으로 삶을 살아가게 만들어 버리는 거예요. То есть вот эта теория делает человеческую жизнь, да, бесцельной. 그러니까 물질 중심의 생각을 하게 되는 거예요. Поэтому в центре должно быть что-то материальное, чтобы люди думали о материальном. 유물론 중심이 돼버리는 거예요. Когда вот теория материализма появилась, вот. 어찌됐든 중요한 것은 Но во всяком случае, что является 성경은 важным, 태초에 하나님이 천지를 창조했다고 말씀하시고 Библия говорит о том, что вначале Бог сотворил небо и землю. 창조했다는 사실을 성경 곳곳에 얘기를 하면서 И говоря о сотворении, да, Библия подробно везде останавливается. 이 역사도 하나님이 통치하신다는 것을 밝히고 있습니다. И потом является, что действительно Бог правит этим миром. 오늘은 약속한 시간 됐으니까 여기까지만 Хорошо, 말씀드릴게요. поскольку я обещал, что завершу свое время, на этом мы завершаем. 내일은 А вот завтра 성경에 기록된 역사적인 사실들을 하나씩 조금 확인해 мы 보겠습니다. будем немножко проверять вот эти исторические факты, написанные в Библии, будем удостоверяться. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. Исследуй внимательно книгу Господа. 자세히 읽어보고 나서 판단해야 То 됩니다. есть будем исследовать внимательно, а потом уже рассуждать, читать. 사도행전 17장에 보면은 В книге Деяний, 17 главе написано, 베레아에 있는 사람은 데살로니카에 있는 사람보다도 더 신사적이어서 что жители Верии, они были благомысленнее, чем жители Фессалоники, 간절한 마음으로 말씀을 받았고 что они с искренним сердцем приняли Слово. 이것이 그러한가 하여 날마다 성경을 생각해 봤다는 И 거예요. каждый день они исследовали, насколько это так. То есть 그들 중에 Библию. 믿는 자가 많았다고 이렇게 돼 И 있습니다. среди них было очень много верующих. 사도행전 17장 11절에 그렇게 돼 있어요. В Деянии 17 главе, в 11 стихе так написано. 그래서 поэтому 이제 뭐 오늘 하루는 지나갔고 Сегодня день уже прошел. 내일과 이제 주일까지 한 3일 남았는데 가능하면 Завтра и до воскресенья 3 дня осталось. 빠지지 말고 По возможности не 끝까지 쭉 пропускайте. 들어보셨으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы вы до конца послушали. 그래서 이제 뒤로 갈수록 더 중요한 말씀을 하게 될 거예요. Чем дальше мы будем говорить о более важных вещах, 예, 하여튼
말씀 듣느라고 고생하셨습니다. Спасибо вам, что вы выслушали все это. 내일 또 만나 뵙지요. Надеюсь, на встречу завтра еще с вами. 같이 기도하겠습니다. Давайте вместе завершим молитвой. 하나님 감사합니다. Господь Бог, благодарим Тебя. 기록된 말씀을 통해서 성경이 사실이고 하나님이 살아계심을 믿도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, через Библию понять или удостовериться о том, что Ты Бог живой, что Слово Твое – это Слово Божие. 저희의 시간과 형편을 주장하셔서 끝까지 말씀을 듣고 영생을 얻도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Усмотри, Господь, наше время, наши обстоятельства, ситуации, чтобы мы могли до конца услышать Слово Твое Божие, дай Твою благодать. 늦은 시간 돌아가는 발걸음도 안전하게 보호하여 주시옵소서. Благослови, Господь, стопы наши в это позднее время, когда будут возвращаться домой, чтобы они в безопасности вернулись. 주 예수님 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘.